네, 다 같이 기도하시겠습니다. Помолимся вместе. 거룩하고 자비로우신 사랑이 충만하신 하나님 아버지 감사합니다. Святой и милостивый любвеобильный Отец Господь наш, мы благодарим Тебя. 이 마지막 시대 때 하나님의 은혜로 저희들을 값없이 구원하여 주시고 또 주님의 자녀 삼아 주시는 애 너무나 감사를 드립니다. И в кончине этого времени, Господь, этой земли, Ты даровал нам великую свою благодать, сделал нас чадами Божьими, и за эту великую благодать мы благодарим Тебя. 저희들을 구원해 주시고 그를 통해서 저희가 이 세상의 헛된 것을 바라보고 살아가는 것이 아니라 또 하늘의 소망을 두고 살아갈 수 있는 또 삶을 허락하여 주시며 감사를 드립니다. И также благодарим, Господь, за ту возможность проживать в этом мире, невзирая, не уповая на этот мир, но только лишь взирая и уповая на мир, на небеса Твои, Господь, и на Царствие Твое. 주님에게 받은 은혜를 저희들 생각하면서 또 마땅히 저희들이 이 세상에서 무엇을 해야 될지를 알게 해주시고 Господь, Ты дал познание нам через свою благодать, что же нам нужно будет делать в этом мире. 또 그 은혜에 보답하며 살아가는 삶이 될 수 있도록 인도해 주시기를 부탁드립니다. И просим Тебя, Господь, чтобы наша жизнь стала подобающей той жизни, которая будет воздавать за Твою благодать. 무엇보다 징조를 통해서 저희들이 예수님의 재림이 너무나도 가까운 시대를 살고 있다는 것을 또 일깨워 주시는 것을 알고 있습니다. И также мы осознаем, что, видя все происходящее в этом мире, мы понимаем, что все идет по плану Твоему, Господь. 저희들 깨어서 주님을 만날 준비를 하며 살아갈 수 있도록 인도하여 주시고 И, Господь, помоги, чтобы мы, бодрствуя, могли встретиться с Тобою в последние времена. 무엇보다 이뤄진 영혼들에게 복음을 힘써 전하는 삶이 또 될 수 있도록 도와주시기를 부탁드립니다. И, Господь, просим Тебя, чтобы наша жизнь стала такой, чтобы мы могли ободрять утерянные души, приводить к Тебе, Господь, и приводить ко спасению. 어려운 상황 가운데에서 키르기즈스탄의 교회들을 지켜주시고 Господь, в трудные времена и в трудном положении сохрани церквя, находящиеся в Кыргызстане. 형제자매님들의 믿음이 또 흔들리지 않도록 그 마음과 생각을 주님께서 지켜주시고 Господь, сохрани сердца, оберегай сердца и мысли наших братьев и сестер, чтобы они не могли колебаться в это время. 또 어려운 상황 가운데에서 주님께서 합당한 위로를 허락하여 주셔서 И также даруем свое великое утешение в эти трудные времена. 더욱더 주님을 의지하는 가운데 또 힘있게 살아가는 삶이 될 수 있도록 도와주시기를 부탁드립니다. И также просим Тебя, Господь, чтобы в процессе нашей жизни мы могли, бодрствуя, усердствовать ради Твоего дела. 또 키르기즈스탄뿐만 아니라 세계에 있는 모든 교회들도 주님께서 지켜주시고 Не только лишь в Кыргызстане, но, Господь, сохрани и оберегай все церкви, находящие на всей земле, Господь. 더욱더 그리스도인들의 마음들이 일깨워질 수 있도록 주님께서 인도해 주시기를 И 부탁드립니다. просим Тебя, Господь, чтобы через это Ты мог еще более пробудить сердца наших христиан. 오늘도 또 주일 말씀을 또 허락하여 주시며 감사를 드립니다. И, Господь, благодарим Тебя за сегодняшнюю дарованную возможность, за воскресную проповедь. 저희들 말씀으로 교훈하여 주시고 Также наставь нас Словом Твоим 또 말씀으로 저희들의 마음을 일깨워 주셔서 и ободряй наши сердца своим Словом, Господь. 또 우리들이 주님 앞에 어떻게 살아가야 되는지를 또 알게 해주시고 또 말씀의 마음을 정할 수 있도록 인도해 주시기를 부탁드립니다. И также, Господь, дай познание нашим сердцам, что же означает Твое Слово, Господь. И также помоги, чтобы это Слово могло посеяться в наших сердцах. 모든 시청 주님께 의지합니다. Все оставшееся время отдаем в Твои руки, Господь. 언제나 저희를 사랑하시는 예수 그리스도 이름으로 기도드렸습니다. Молимся именем всегда любящего нас, именем Иисуса Христа. 아멘. Аминь. 네, здравствуйте. Здравствуйте. 네, 오랜만에 또 얼굴로 인사를 드리는 것 같습니다. Давно я с вами не показывал свое лицо, мы не встречались и не здоровался, не приветствовал вас так. 이제 코로나 바이러스 이제가 좀 길어지면서 좀 많은 어려움들이 있으실 것 같아요. На данный момент из-за того, что коронавирус, эта эпидемия продолжается, поэтому появляются некоторые трудности. 그리고 저희들이 또 모이지 못하는 또 시간도 길어짐에 따라서 Из-за того, что время нашего, то время, которое мы не имеем возможности собираться вместе, оно продлевается. 또 마음이 또 힘들고 더 어려우실 거라고 생각을 합니다. Я думаю, что в ваших сердцах появляются кое-какие трудности, и вам тяжело на сердце. 어려운 시간들이지만
또 이 가운데 하나님께서 우리에게 알게 해주시려고 하시는 것들이 분명히 있고 Конечно же, хоть и эти времена трудные, тяжелые, но, конечно же, даже через это время Господь хочет дать нам познание и дать нам осознание кое-чего. 주님의 선한 뜻이 분명히 있음을 믿습니다. И я верю, что действительно святая воля среди всего этого присутствует. 그래서 어려운 가운데에서도 주님의 계획하심을 바라보고 И хотелось бы, чтобы даже в трудные времена вы могли взирать на Господа упованием на Него. 또 주님을 의지하는 가운데에서 깨어있는 그런 이제 신앙생활을 주님 앞에 또 보여드려야 될 것 같아요. И в такие трудные времена вы должны ободряться и показывать еще более твердую веру свою и проявлять ее. 자, 그럼 성경 찾도록 하겠습니다. Тогда откроем Библии. Откроем Библии. 출애굽기 32장 1절입니다. Откроем Библии. Исход. Ветхий Завет. Исход. 32 глава. 출애굽기 32장 1절로 9절 말씀. Откроем Исход. 32 глава. С 1 по 9 стихи. Исход. 32 глава. С 1 по 9 стихи. 찾으셨으면은 같이 한번 읽어볼까요? Если нашли, вместе прочитаем. Когда народ увидел, что Моисей долго не сходит с горы, то собрался к Аарону и сказал ему: «Встань и сделай нам Бога, который бы шел перед нами, ибо с этим человеком, с Моисеем, который вывел нас из земли египетской, не знаем, что сделалось». И сказал им Аарон: «Выньте золотые серьги, которые в ушах ваших жен, ваших сыновей и ваших дочерей, и принесите ко мне». И весь народ вынул золотые серьги из ушей своих и принесли к Аарону. Он взял их из рук их и сделал из них литого тельца. И обделал его резцом, и сказали они: «Вот Бог твой Израиль, который вывел тебя из земли египетской». Увидев сие, Аарон поставил перед ним жертвенник, и провозгласил Аарон, говоря: «Завтра праздник Господу». На другой день они встали рано и принесли все сожжения, и привели жертвы мирные. И сел народ сей есть и пить, а после встал играть. И сказал Господь Моисею: «Поспеши сойти, ибо развратился народ твой, который ты вывел из земли египетской». Скоро уклонились они от пути, который я заповедал им. Сделали себе литого тельца и поклонились ему. И принесли ему жертвы и сказали: «Вот Бог твой, Израиль, который вывел тебя из земли египетской». И сказал Господь Моисею: «Я вижу народ сей, и вот народ он жестоковыйный». 이 구약 시대 때 정말 하나님 앞에 크고 귀하게 쓰임 받았던 사람이 바로 모세이죠. Действительно, в Ветхом Завете тот человек, который бы получил благодать и был драгоценным, это человек Моисей. 이 모세는 하나님의 능력으로 이스라엘 민족들을 이제 출애굽하게 되고 И, 가나안 땅 앞까지 인도를 했습니다. и также посредством видения Моисея израильский народ, который был в плену 430 лет в плену египетской, и он их вывел, в ханаанскую землю привел. 이 모세는 구약 시대의 위대한 선지자였습니다. Это Моисей был великим пророком Ветхого Завета. 이 모세는 이스라엘 민족을 애굽의 손에서 건져낸 것처럼 이제 사단의 권세에서 살고 있는 사람들을 구원해 주실 예수님의 그림자이고 이제 모형이지요. Моисей также является прообразом и тенью Иисуса о спасении людей, живущих во власти сатаны, точно так же, как израильтяне были освобождены из Египта. 근데 이 출애굽기 32장에서는 이제 모세가 시내산에서 십계명을 받으러 올라갔는데 빨리 내려오지를 않는 거예요. И здесь в Исходе 32 главе говорится, что Моисей взошел на гору для того, чтобы получить 10 заповедей, но он замедлил спускаться. Он не быстро, он медлил спускаться. 그래서 32장 1절에 모세가 산에서 내려옴이 더딤을 보고 모세가 빨리 안 내려오는 겁니다. Как и сказано в 32 главе в 1 стихе, когда народ увидел, что Моисей долго не сходит с горы, то собрался к Аарону. 그러니까 이 이스라엘 백성들이 모세가 더디 내려오니까는 이 아론을 앞세워서 금송아지
우상을 만드는 거예요. Здесь сказано, из-за того, что Моисей замедлил, они думали, что он замедлил, и уже к Аарону пришли и просили его сделать золотого истукана. 하나님이 이스라엘 백성들에게 준 재물을 금송아지 우상으로 만드는 데 사용을 하고 그 앞에서 먹고 마시고 뛰놀았습니다. И как здесь сказано, они сделали с золотого истукана и сделали праздник. Ели, пили, веселились и играли перед ним. 이 모세가 더디 내려오니까 그들은 부패해져서 우상 숭배하고 먹고 마시고 뛰놀았어요. Из-за того, что Моисей долго уже не сходил с горы, не приходил, поэтому они начали играть, веселиться, пить, есть. 하나님이 주시는 기쁨으로 사는 것이 아니라 다른 기쁨으로 살아가고 있는 겁니다. Они уже начали не жить не радостью Божией, но совсем другой, противоположной радостью. 그리고 그들은 부패하고 여호와의 길을 속히 떠나버렸어요. Таким образом, они совершили проступок и отошли от благодати Божией. 이 사건 때문에 징계로 3천 명이 죽게 되고 И из-за этого происшествия, из-за этого неповиновения, из-за этого инцидента погибло 3000 человек. 고린도전서 10장에도 이 사건이 기록되어 있죠. Также и в первых Коринфянах записано об этом инциденте. 이것은 우리 신앙생활에 아주 중요한 교훈이 됩니다. Это очень важный и самый нужный урок для нашей религиозной жизни. 오늘은 이 내용을 중심으로 모세가 더디 내려옴을 보고라는 주제로 말씀을 상고해 보도록 И 하겠습니다. сегодняшнее слово мы вместе с вами рассмотрим на тему того, что Моисей замедлил спускаться с горы, долго не сходил с горы. 이 이스라엘이 금송아지를 만들고 우상 숭배를 했던 이유가 무엇이었을까요? В чем же причина того, что израильский народ сделал себе золотого истукана и начал ему поклоняться? 모세가 더디 내려오니까는 문제가 생기는 거예요. Проблема возникла из-за того, что Моисей долго не спускался с горы. 모세가 곧 내려온다 그렇게 생각하고 있었을 때에는 그들은 긴장하고 기다리고 있었을 겁니다. Когда же этот народ считал, что Моисей вот-вот скоро придет, они держали себя в руках, они ждали его с упованием. 근데 그들이 생각을 할 때 모세가 더디 내려온다라고 생각을 하는 거예요. Но по их мыслям, по их предположениям, они считали, что уже Моисей долго не придет, долго идет к ним. 그러니까 모세가 뭐라도 혹시라도 잘못한 게 있을까? Может, Моисей что-то неправильное сделал? 빨리 안 온다라고 생각하고 또 안 온다라고 생각할 수도 있죠. Они могли подумать, что он долгое время не будет приходить, и также могли подумать, что он больше не придет. 그러니까 그 밑에 많은 문제들이 생기게 되었어요. И посредством этого возникают многие проблемы через это. 이스라엘은 하나님을 증거하는 증인으로 부르심을 받았는데 Израильский народ получил себе призвание как свидетели Божии. 모세가 더디 내려온다라고 생각을 하니까는 부패하고 타락하게 되었습니다. Но из-за того, что они подумали, посчитали, что Моисей долгое время не будет спускаться или вообще не спустится, они начали не повиноваться, они начали делать проступки. 그래서 이것은 우리의 신앙생활에 아주 중요한 교훈이 됩니다. И этот самый инцидент нам может принести очень большой урок для нас. 이 모세는 예수님의 그림자이죠. Моисей – это облик, тень Иисуса. 예수님은 십자가에서 우리의 죄를 위해서 죽으시고 또 부활하셨습니다. Иисус ради нас умер на кресте, проливая кровь, и воскрес. 그리고 우리에게 다시 나타나실 것을 약속해 주셨습니다. И нам даровал обещание, что Он обратно придет. 근데 예수님이 오신다라고 했는데 몇 년이 지나갔지요? Но после тех слов, когда Иисус сказал, что вот скоро придет, сколько прошло времени? 2000년이 지나가잖아요. 2000 лет прошло уже. 예수님은 가셨는데 빨리는 안 오시는 거예요. Иисус ушел с этого мира, но быстро не приходит. 그러니까 구원받았다라는 사람들 중에서도 예수님은 주님은 더디 올 거다. Но также и в мыслях спасенных людей может быть такое, что Господь долго не будет приходить, попозже придет. 내가 살아있을 때는 안 올 거다. Когда я буду жить в этом мире, в процессе моей жизни, Он не придет. 이제 빨리 안 올 거다. Быстро Он не придет. 또 이렇게 생각하는 사람들도 있어요. Есть те люди, которые так думают. 이렇게 생각하면 긴장하지 않고 살아가게 되고 Если человек таким образом задумывается, тогда он неспешной жизнью живет.
그러한 사람들은 중요한 것이 무엇인지를 잃어버리게 되고 Эти люди уже забывают, и у них нету того смысла, для чего они живут. 사소한 것에 마음이 붙잡혀서 세상 사람들처럼 눈에 보이는 것에 붙잡혀 살아갈 수밖에 없게 되는 Они 것입니다. начинают жить как мирские люди, которые будут уповать на видимые вещи, те, которые происходят перед их глазами. 자, 우리가 그래서 이것을 깊이 좀 생각해 볼 필요가 있어요. Поэтому очень важно для нас об этих вещах очень глобально и хорошо подумать. 오늘 읽었던 출애굽기 31장 1절에 백성이 모세가 산에서 내려옴이 더딤을 보고 모여 이렇게 일단- 되어 있습니다. Как же сказано также в Исходе 31 главе, 32 главе, когда мы в начале прочитали в первом стихе, когда народ увидел, что Моисей долго не сходит с горы, то собрался, сказано здесь. 더디움을 보고 Когда увидел, что долго не сходит. 예수님께서 죽으시고 부활하신 다음에 반드시 다시 오실 거다라고 우리에게 약속하셨습니다. После смерти Иисуса, после Его воскресения, Он точно сказал, что заново придет. 그런데 곧 오신다라고 말씀을 하셨는데 아직까지 안 오시니까는 더디 내려오고 또 빨리 안 오시니까 졸며 자는 사람들이 생기게 되는 거예요. Из-за того, что Он сказал, что скоро я приду, но в скором времени сейчас не приходит, и люди так начинают задумываться. Он скоро уже не придет, Он долго будет тянуть этот момент, поэтому, не беспокоясь, об этом живут. 자, 에베소서 5장 보겠습니다. Откроем Ефесянам 5 главу. Откроем Ефесянам 5 главу. 에베소서 5장 Откроем книгу Ефесянам 5 глава. 14절 14 стих. 14 стих. К Ефесянам 5 глава, 14 стих. 같이 읽겠습니다. К Ефесянам 5 глава, 14 стих. «Посему сказано, встань, спящий, и воскресни из мертвых, и осветит тебя Христос». 여기에 이제 잠자는 자가 있고 죽은 자가 있어요. 그렇죠? Здесь сказано «спящий человек и мертвец». 죽은 자들은 하나님과의 관계가 이제 끊어져 있는 사람들입니다. Здесь сказано «мертвые люди» — это те люди, у которых они оторваны от 이제 Господа. 구원받지 못한 사람들이죠. Это те люди, которые не получили спасение. 그리고 여기에서 잠자는 자는 구원을 받았지만 신앙생활을 바르게 하지 않고 구원 안 받은 사람처럼 살아가는 사람들을 잠자는 자라고 표현을 했습니다. А здесь спящих людей описывается как спасенные люди, но эти люди находятся также в мирских каких-то вещах, проживают как люди этого мира, проводят свое время точно так же, как мирские люди. Они написаны, они здесь описываются как спящие. 잠자는 자야 깨어서 죽은 자들 가운데서 일어나라. Спящие, встань, спящие, и воскресни из мертвых, сказано. 이제 죽은 자들, Мертвые. 구원 안 받은 사람들 속에 구원받은 사람이 같이 살면서 구원 안 받은 사람처럼 살고 있습니다. Спасенный человек живет внутри, в группе неспасенных людей, так же, как неспасенный. 그걸 주님께서 말씀하시기를 잠자는 자여라고 이제 말씀을 하신 거예요. При взгляде перед очами Господа это похоже на того человека, который среди мертвых, как спящий человек. 구원을 받은 사람들의 마음 속에도 주님이 더디 오실 거다라고 생각하는 사람들은 이 불신자와 비슷하게 신앙의 잠을 잘 수가 있는 것입니다. Если спасенный человек, у него возникают такие мысли, что Господь придет через долгое время, он чуть-чуть попозже придет, у него может быть образ жизни точно такой же, как мертвый, спящий среди мертвых. 다 졸며 자 있어요. 잠자는 자가 될 수가 있는 거예요. Он может стать тем человеком, который может спать, дремлю. 어떠한 것이 잠자는 모습일까요? Какой же образ спящий? 잠자는 사람은 시기를 모릅니다. Спящий человек не знает времени. 어떠한 시간인지를 모르잖아요. 잠자고 있을 때에는. Когда человек спит, он же не знает, какой час, какое время сейчас. 그리고 어느 때인지를 모르는 것입니다. И он не знает, где он находится и в каком месте он находится. 잠자고 있다라는 것은 깨어있지가 않는 상태를 말하는 거고 Спящий человек это обозначает противоположность бодрствующего человека. 정신을 못 차리는 거를 말을 하는 거죠. Это сказано, что человек уже не задумывается, человек уже неправильно
делает что-то. 잠자는 자들은 가치관을 세상에 두고 또 세상 사람처럼 살아갑니다. Спящий человек, он живет в этом мире, как мирской, как неспасенный. 무엇보다 이 시기는 이뤄진 영혼들을 추수를 해야 되는데 Что же самое важное среди этого времени нынешнем? Нужно неспасенных пробуждать. 추수를 하려면 부지런히 일을 해야 되잖아요. А для 그렇죠? того, чтобы пробуждать и для того, чтобы приводить к спасению новые души, усердно нужно работать и трудиться. 근데 깨어서 영혼들을 건져야 될 사람들이 구원받지 않은 사람들처럼 산다라면은 그게 잠자는 거예요. Но представьте себе, если спасенный человек живет такой же жизнью, как неспасенные, и находится в кругу мертвых людей, как спящий человек, он похож на спящего человека, и он бездействен. 잠자는 자여 깨어서 죽은 자들 가운데에서 일어나라. 죽은 자들 가운데에서 일어나라고 말씀하셨습니다. Встань, спящий из мертвых, сказано здесь. Воскресни из мертвых. 구원받지 아니한 사람들과 어울려 살아가면서 신앙생활한다라고 착각하고 있을 수가 있어요. Могут те люди, могут иные люди обманываться, либо предполагать, что они бодрствуют, но они во всяком случае спят. 우리는 세상의 빛입니다. Мы свет этому миру. 불신자들 속에서 하나님의 영광을 나타내야 될 사람이 구원받지 않은 사람과 똑같은 모습으로 살아간다라면은 주님 볼 때는 잠자는 자의 모습과 똑같은 거예요. Мы те люди, которые должны проявлять благодать и должны будем свидетельствовать о Господе в этом мире. Но, предположим, если мы живем точно такой же жизнью, как неспасенные, это будет подобание образу спящего человека. 어떤 것이 잠자는 것일까요? Что же обозначает спать? 잠언 10장 보겠습니다. Откроем притчу 10 главу. 잠언 10장 5절. Откроем притчу 10 главу. Книга притчи, 10 глава. 잠언 10장 5절. Откроем притчи, 10 глава. Ветхий Завет, книга притчи, 10 глава. Притчи, 10 глава. Притчи, 10 глава, 5 стих. 같이 읽겠습니다. Если нашли, вместе прочитаем. Собирающий во время лета сын разумный, спящий же во время жатвы сын беспутный. 자, 지금 우리는 밭에 들어와 있습니다. Мы сейчас находимся во времена жатвы. 일터에 들어와 있고 지금은 영적으로 추수할 때예요. Мы находимся сейчас на поле, и мы должны собирать жатву. 추수를 해야 되는데 추수하는 위치에 있지 아니하고 마땅히 Должен собирать жатву, но не находится на своем месте. 마땅히 자기 할 일을 하지 아니하고 И если не делает свое дело и не находится на рабочем своем месте, 영적으로 자기 위치를 지키지 않고 산다라면은 주님 보실 때에는 분명히 잠자는 자의 모습일 겁니다. и тот человек, если не находится на своем месте, где ему положено, должен он быть там для работы, если он там не находится, перед Господом это образ человека спящего. 근데 왜 잠자는 자가 됐을까요? Но почему же этот человек стал спящим человеком? 주님이 더디 오신다라고 생각을 하기 때문에 Потому что он подумал, что Господь еще долго не придет. 다 더디 온다라고 생각하니까는 졸다가 이제 자게 되는 거예요. Он предполагает и подумал, что уже Господь долгое время не придет и задержится еще. Он внезапно уснул. 신앙이 식어져 버리게 되고 У него жизнь, вера остыла. 그리스도인들이 세상 사람처럼 똑같이 살아가는 모습을 보일 때 И когда христиане показывают образ спящих людей в этом мире, 그 사람은 주님이 곧 오신다라고 생각하며 살아가지를 않습니다. и этот человек не задумывается о том, что Господь уже скоро придет. Он так не думает. 이제 더디 온다라고 생각을 해요. Этот человек, наоборот, противоположно думает, что Господь замедлил, Господь долгое время не придет. 주님이 더디 올 거라고 생각하며 살아가는 사람들은 어떠한 일이 벌어지게 될까요? Если те или иные люди будут считать, что Господь долгое время не придет, каким же образом жизни они будут проживать это время? 신앙이 미지근하게 될 겁니다. У них
жизнь вера станет теплой. 뜨겁지도 않고 차갑지도 않고 Не горячая, не холодная, теплая. 틀림없습니다. И это истина. 요한계시록의 라오디게아 교회 성도들은 나는 부자라 부유하여 부족한 것이 없다라고 했습니다. И в Лаудикийской церкви были те люди, которые говорили, мы богатые и ни в чем не нуждаемся. 주님 보시니까 이거는 차지도 않고 더웁지도 않고 그냥 미지근한 거예요. Здесь при взгляде Божьем они не холодные, не горячие, но теплы. 이것도 아니고 저것도 아니에요. Ни то, ни другое. 주님 보실 때에는 신앙은 뜨거워야 되는데 왜 미지근한 신앙이 되었냐라는 거예요. Вопрос состоит в том, что перед Господом жизнь, вера человеческая должна быть горяча и должна пылать, но в чем же причина того, что у них стала теплая? 모세가 산에서 내려오미 더딤을 보고 Когда люди увидели и предполагали, что Моисей долгое время не будет спускаться еще с горы, 그 이스라엘 민족들처럼 주님이 빨리 안 올 거다. 주님은 안 오실 거다. 지금 나 때는 안 올 거다. как и израильский народ в то время Моисея, также и в этой святой церкви, они считали, что Господь еще долгое время не придет, и не придет, он замедлит. 이렇게 보면 주님을 바라보지 아니하게 되고 세상을 바라보게 되며 살아가게 되는 것입니다. Через это, посредством этого, они не начинают уповать на Господа, наоборот, начинают уповать на этот мир, взирая на этот мир. 세상을 바라보게 되니까 사소한 것에 마음을 빼앗기게 되고 Из-за того, что они взирают на этот мир, отдают свое сердце, свою частичку своего сердца этому миру. 세상의 것이 마음에 들어오게 되니까는 이제 미지근하게 되는 것이죠. Из-за того, что мирские вещи взошли на их сердца, и мирские вещи они приняли в свои сердца, поэтому у них жизнь вера стала теплой. 그 삶 속에서 주님이 받으실 만한 것이 없게 되는 거예요. И в процессе жизни они начинают отвергать все Божие, они начинают больше приближаться к мирским вещам. 요한계시록 3장에 보면 Откроем Откровение 3 главу. Если в Откровении 3 главе 같이 한번 посмотреть, 읽겠습니다. Откровение 3 глава с 15 по 17 стихи. Вместе прочитаем. «Знаю твои дела, ты не холоден, не горяч. О, если бы ты был холоден или горяч, но как ты тепл, а не горяч, и не холоден, то извергну тебя из уст моих. Ибо ты говоришь, я богат, разбогател и ни в чем не имею нужды. А знаешь, что ты несчастен, и жалок, и нищ, и слеп, и наг». 주님이 더디 오시라고 생각을 하니까 이 세상에 집중해서 살아가게 되고 이 세상 것들을 통해서 부족함이 없을지는 몰라도 주님 보실 때에는 형편없게 돼버리는 거예요. Таким образом, когда они считают себя достаточными, когда они считают, что им ничего не надобно, они начинают получать такие же обличения от Господа в этом процессе. 주님 보실 때에는 정말로 불쌍하고 가난하고 벌거벗고 그리고 주님이 받으실 만한 것들이 아무것도 없는 거예요. Перед очами Божьими эти люди несчастны, жалкие, нищие, слепые ноги. Нет у них ничего, что можно сопоставить с Господом. 신앙적으로 손해를 보고 있는데 마음이 무뎌져서 그것을 모를 수도 있는 거예요. Таким образом, из-за того, что у людей остыла их жизнь вера, поэтому они могут уже уповать не на свою веру, а на то, что у них находится в их руках. 언제든지 주님을 만날 준비를 하면서 살아가야 되는데 В любое время человек должен жить в процессе того и осознавать, что когда-либо он встретится с Господом. 혹시라도 우리 마음 가운데 주님이 혹시 빨리 오지 않을 거다라고 생각하면 어떻게 될까요? Но если у нас в нашем сердце возникнет такие мысли, что Господь не придет быстро, Он замедлит, 마음과 생각이 부패하게 되고 세상적이게 되어버리게 되는 거예요. наше сердце будет изменяться. Наше сердце будет изменять свой курс пути на мирское. 그래서 결국 주님과 멀어지게 되는 것입니다. Таким образом, мы все время будем еще более дальше отдаляться от Господа. 자, 성경 찾겠습니다. 아모스. Откроем Библии, Амос. 아모스 Откроем 6장. Библии, Амос. Откроем Библии Амоса. 아모스 6장 Откроем Библии Амоса. 3절.
откроем Библию Амоса, 6 глава. 3절로 6절. 6 глава с 3 по 6 стихи. Амос, 6 глава с 3 по 6 стихи. Если нашли, вместе прочитаем. «Вы, которые день бедствия считаете далеким и приближаете торжество насилия. Вы, которые лежите на ложах из слоновой кости и нежитесь в постелях ваших, едите лучших овнов из стада и тельцов с тучного пастбища. Поете под звуки гуслей, думая, что владеете музыкальным орудием, как Давид. Пьете из чаш вино, мажетесь наилучшими мастями и не болезнуете о бедствии Иосифа». 자, 흉한 날이 멀다. 주님의 심판은 멀고 주님은 빨리 안 오실 것이고 세상 멸망은 먼 훗날이다라고 생각을 하며 살아갑니다. Когда люди считают, что бедствие далеко, что не приблизится, приближайте торжество насилия, если в таком плане будут жить люди, 그러면 세상적으로 부유하게 되는 길을 택하고 더 좋은 집에 살라고 생각하고 물질을 어디에 쓸지를 모르게 되는 거예요. тогда человек уже будет изменяться в то положение, изменять будет свой путь к миру. Он будет уже какие-то ценности давать мирским вещам. 상하상에 누우며 침상에서 기지개를 켜며 Здесь сказано из овнов, из хорошего тука овнов. 잘 먹고 마시고 헛된 것에 즐거워하게 되고 Они питаются, едят, пьют, стараются счастливой жизнью прожить. 요셉의 환난을 인하여 근심치 아니하는 자로다. И не болезнуете о бедствии Иосифа. 망하게 생겼는데 그것에 대해서는 금신치 않은 자가 되게 되는 거예요. Они не по правильному пути идут, но об этом даже не задумываются. 지금 나 한 사람이 신앙생활을 잘하면 30명, 60명, 100명이 구원을 받을 수가 있고 Если я буду твердой жизнью верой жить и буду правильной жизнью верой жить, 30, 60, 100 человек могут получить спасение из-за одного меня. 우리가 조금 더 신경을 쓰면 조금 더 많은 사람들이 구원을 받을 수가 Если 있습니다. мы больше будем попечаться, больше будем думать и переживать о своей жизни веры, еще большие люди могут иметь возможности получить спасение от нас. 주님 오실 날이 가까울수록 어떻게 하면 주님을 기쁘시게 해야 될까 생각을 해야 되고 Насколько же больше будет приближаться день пришествия Господа на эту землю, мы еще также больше должны будем задумываться, как же мы еще более можем возрадовать Господа. 정말 이 불쌍한 영혼들을 어떻게 하면 건질 수 있을까 주님 안에서 근심해야 될 때입니다. Как же мы можем пробудить тех людей, те жалкие души, которые, не зная ничего, ходят, как же мы можем привести их к спасению? 주님 중심으로 살아가야 되고 Мы должны жить в Господе. 다른 사람들이 볼 때 하나님께 미쳐 있는 사람처럼 보여야 되는 거예요. Мы перед другими людьми, перед взором, перед взглядом других людей должны казаться своеобразными людьми, не теми людьми, как и все. 그게 잘 생각하는 거예요. Это является правильным раздумьем. 오늘이라도 주님이 오신다면 Даже если сегодня Господь придет, 그런 마음 자세로 살아가는 것을 주님께서 칭찬하시지 않으시겠어요? если вы будете с таким мнением и с таким сердцем жить, что Господь сегодня даже может прийти, тогда не получите ли вы разве похвалу от Господа? 오늘 당장 주님이 오신다라고 생각해 보세요. Задумайтесь о том, что если сегодня даже придет Господь, 뭐가 가장 중요할까요? что же является самым важным тогда? 주님을 기쁘시게 하는 일에 최선을 다하지 않을까요? Не будете ли вы разве стараться во всех делах своих угодить Господу и возрадовать Господа? 하지만 주님이 더디 오신다라고 생각을 하면 Но если человек задумается о том, что Господь долго не будет приходить еще, 세상 사람들과 더불어서 먹고 마시고 또 마음이 둔해지게 되는 거예요. он станет подобать мирским людям, он начинает есть, пить, веселиться об этом мире. 자, 누가복음 21장 보겠습니다. Откроем от Луки 21 главу. 누가복음 그러니까. 21장 Книга Луки, 21 глава. 21장 От Луки, 25절 21 глава. 25 и 28 стихи. С 25 по 28 стихи. 읽어주세요. От Луки 21 глава с 25 по 28 стихи вместе прочитаем. «И будут знамения в солнце и луне, и звездах, а на земле уныние народов и недоумение, и море возшумит и возмутится. Люди будут издыхать от страха и ожидания, бедствий.
грядущих на вселенную, ибо силы небесные поколеблются. И тогда увидит Сына Человеческого, грядущего на облаке, с силой и славою великою. Когда же начнет это сбываться, тогда воскликнитесь и поднимите главы ваши, потому что приближается избавление ваше. 예수님이 재림의 때에 나타날 징조를 말씀을 하시면서 이런 일이 되기를 시작하거든 제 시작은 징조이죠. Говоря о признаках второго пришествия Господа на эту землю Иисуса. 10절과 11 아니구나. 저기. 자, 10절과 11절에 말한 대로 처처에 기근과 지진과 온역 무서운 일 하늘로서 큰 징조가 있으리라. 폭풍과 일이 점점 심해지고 천체가 흔들리고 앞으로 운석이 지구상으로 떨어지게 되어 있다. 이런 말씀들이 기록되어 있죠. И в Библии также записано в больших местописаниях, что будут землетрясения, глады, моры и многие плохие вещи, будут войны, и будут еще многие дела, признаки к пришествию Господа второй раз. 이런 일이 시작되거든. Потому что такие вещи начнутся на этой земле. 징조입니다. Это признаки все. 징조. Признаки. 근데 우리 시대는 징조를 다 보고 있는 시대예요. Но в наше время, когда мы признаки все эти видим, 눈앞에 너무나도 확실하게 펼쳐지고 있어요. насколько же ясно проявляется для наших глаз сейчас это все. 지금 이 코로나 바이러스도 Также и коронавирус. 처처에 온역이 있겠다라는 확실한 징조가 펼쳐져 보여지고 있는 거잖아요. 그렇죠? Это открыто показывается же, что весь мир находится в опасности, весь мир находится в открытом таком процессе, что любая пандемия может схватить этот мир. 부인할 수가 없어요. Мы не можем это отрицать, 너무나 отвергать. 철저하게 너무나 확실하게 펼쳐져 보여지고 있습니다. Очень четко и очень ясно это все показывается. 그럼에도 불구하고 그래도 빨리 안 오실 거다. Видя это, все равно думают, что долгое время не придет. 그래서 Господь. 더디 오실 거다라고 생각을 하면 Но если человек даже в такие моменты будет считать, что Господь еще замедлит, 우리의 마음이 무뎌져서 세상적이게 되고 наше сердце будет изменяться в худшую сторону, и наше сердце будет меняться в сторону мира. 주님을 부끄럽게 갑자기 만나는 사람이 되게 돼 버리는 거예요. И такой человек в процессе своей жизни станет тем человеком, который перед Господом предстанет в стыде. 34절부터 36절까지 같이 읽겠습니다. Откроем также 21 глава, там же с 34 по 36 стихи вместе прочитаем. «Смотрите же за собою, чтобы сердца ваши не отягчались объединением и пьянством и заботами житейскими, и чтобы день тот не постиг вас внезапно, ибо он, как сеть, найдет на всех живущих по всему лицу земному. Итак, бодрствуйте на всякое время и молитесь, да сподобитесь избежать всех сих будущих бедствий и предстать перед Сына Человеческого». 너희는 스스로 조심하라라고 했습니다. Здесь сказано: смотрите, оберегайтесь. 어떻게 하는 것이 조심하는 것이고 어떻게 하는 것이 조심하지 않는 것일까요? Что же является тем, что человек оберегает себя и не оберегает? 이런 징조를 보면서도 주님이 더디 오리라 빨리는 안 오실 것이다 그런 사람은 Тот человек, который считает, что Господь уже в скором времени не придет, Господь долгое время не будет приходить, 시간이 지나가면은 틀림없이 방탕이 들어오고 술 취함과 생활에 염려가 들어와서 어떻게 하면 주님을 기쁘게 할고 생각하는 것이 아니라 어떻게 하면 잘 먹고 잘 살고 у такого человека в его сердце будет желание есть, пить, веселиться, быть счастливым в этом мире. И он не будет задумываться о том, чтобы каким-либо образом возрадовать Господа, либо угодить Ему. 그래서 마음이 둔하여지고 Поэтому у него сердце полностью плохое становится. 뜻밖의 그날이 도적같이 내게 임하리라. И сказано здесь, как и всех будущих бедствий ждет их. 세상적으로 살다가 주님을 만나면 큰일 나는 거잖아요. 정말 부끄러운 거잖아요. Насколько же будет стыдным, и насколько же стыдно то, что
прожить мирскую жизнь в этом мире и предстать перед Господом. 주님은 더디 오실 거다. Господь еще долгое время будет терпеть. И не 빨리 안 скоро 오실 придет. 거다. Не скоро Он придет. 아직은 시간이 좀 남아 있다. Еще есть время, еще есть возможность. 이렇게 생각하며 살아가게 되면은 Если человек будет жить с такими мыслями и с таким мнением, 그 사람은 사소하고 별로 중요하지 않는 것에 신경을 쓰게 되고 он будет беспокоиться о ненужных вещах. В ненужное время, ненужные вещи будет тратить свое время. 그러면 시간이 조금 지나가게 되면은 자기 안에 우상이라는 것이 들어오게 되고 И когда будет проходить время с промежутком времени, к нему будет в сердце заходить идолопоклонство. 신앙이 완전히 곁길로 나아가게 되는 것이죠. Его жизнь, вера совсем поменяет свой путь на неправильный. 이스라엘 민족들이 모세가 더디 오니까는 금송아지를 숭배를 했습니다. Израильский народ из-за того, что Моисей долгое время не спускался, они начали идти к идолопоклонству. 주님이 더디 오실 거라고 생각을 하면은 내 마음속에 주님보다 더 중요한 것이 들어올 수가 있게 되는 거예요. Когда человек в своем сердце будет предполагать и будет считать, что Господь замедлит, Господь не скоро придет, в его сердце также будут заходить неправильные и идолопоклоннические вещи. 자, 요한일서 5장 20절에 보면 Откроем от Иоанна. 읽어주세요. Откроем от Иоанна, 1 Иоанна, 5 глава с 20 по 21 стихи. От Иоанна, 1 Иоанна, 5 глава с 20 по 21 стихи. Вместе прочитаем. «Знаем также, что Сын Божий пришел и дал нам свет и разум, да познаем Бога истинного, и да будем в истинном Сыне Его, Иисусе Христе. Сей есть истинный Бог и жизнь вечная. Дети, храни себя от идолов. Аминь». 하나님의 아들이 오셨는데 이분이 누구냐 그 말입니다. Пришел Сын Божий. Кто это? 그는 참 하나님이시요 영생이시라. Он истинный Бог. 예수님은 참 하나님이십니다. Иисус – это истинный Бог, сказано. 그런데 왜 예수님이 참 하나님이라 말씀을 하시고 Но почему же здесь сказано, что Иисус Христос – это истинный Бог? 자녀들아 너희 자신을 지키며 우상을 멀리하라 왜 이 말을 하실까요? Почему же Он такие слова говорит? Дети, храните себя от идолов. 그분은 참 하나님이시고 우리의 모든 것이 되시는 분이신데 바로 주님 자리에 우상이 올라올 수가 있게 돼 버리는 거예요. Сказано так, что Он истинный Бог, который сотворил всю эту вселенную и назидает и создал все это. Сказано, что рядом с Ним мы можем поставить идола. 이스라엘 백성들은 언제 우상 숭배를 했냐 하면 Если спросить о том, что и когда же израильский народ начал идолопоклонство, 모세가 더디 내려오고 빨리 안 내려올 거라고 생각을 하니까는 우상을 숭배하게 с 되었습니다. того момента, когда израильский народ начал считать, что Моисей долгое время уже не придет, он скоро не придет, 주님이 빨리 안 올 거야, 늦게 오실 거야 생각하는 그 사람의 생활을 살펴보면은요. они начали идти по пути идолопоклонства. Если мы посмотрим жизнь того человека, который считает, что Господь не придет скоро, он замедлит, то если посмотрим процесс его жизни, 그 사람의 마음의 주인이 정말로 주님으로 되어 있고 그 사람의 마음의 중심이 정말로 주님으로 되어 있을까요? у этого человека смысл его жизни, Господь, все, что он делает ради Господа, 아니면 주님 옆에 무엇을 둔 것이 없을까요? либо же он поменял Господа и поставил рядом с ним кое-что другое. 주님과 같이 그 옆에 무엇을 둔 게 있으면 그게 우상이 되는 거예요. Если рядом с Господом, если вместе с Господом, рядом с ним мы поставили что-то другое, нежели превысили Господа, то это является идолопоклонством уже. 성경에서 말씀하시기를 탐심은 우상 숭배라고 했습니다. Здесь сказано, в Библии сказано, что идолопоклонство это. 인생의 목적이 주님이 아니고 그 속에 주님 대신 들어가는 것이 다 우상인 거예요. В Библии описывается, что если приоритетом и самым главным в жизни спасенного не является Господь, но если он поставил выше Господа все, что угодно, это является уже идолопоклонством. 어떤 사람은 그것이 자녀일 수가 있고
У некоторых людей это могут быть их дети. 어떤 사람은 그것이 돈일 수도 있고, У некоторых людей это могут быть деньги. 어떤 사람은 그것이 자동차일 수도 У 있고, некоторых людей это может быть машина. 어떤 사람들은 그것이 집일 수도 있겠죠. У некоторых людей это может быть дом. 나는 자식을 위해 산다. Я ради детей живу. 자식이 중요하지만 주님은 더 중요하신 분이에요. Конечно же, дети это важный аспект в жизни, но Господь еще важнее. 인생의 목적이 뭐냐 그 말입니다. Вопрос состоит в том, что в чем же смысл вашей жизни? 우리가 사업을 위해서 삽니까? Мы ради бизнеса живем. 그것은 복음을 전하고 신앙생활을 하기 위한 수단이지 목적이 아닙니다. Конечно же, это помощь ради жизни, веры, ради того, чтобы мы могли благовествовать. Это подталкивает к этому и помогает. Но это не смысл жизни. 하지만 말은 수단이라고 하지만 사실은 항상 생각하는 것이 주님이 아니고 다른 것이면 주님 보실 때에는 그것이 우상이 될 수가 있는 거예요. Хоть и устами говорит, что Господь в приоритете у него, но в процессе жизни, если он что-то более ценит, нежели Господа, если он в приоритет ставит более другие дела, нежели Господа, это уже является перед Господом идолопоклонничество. 자, 그럼 주님이 더디에 오실 거라고 생각하고 살아가는 사람들의 특징이 무엇일까요? Тогда в чем же суть тех людей, в чем же суть тех людей, которые живут в этом мире, думая, что Господь замедлит, не скоро Он придет? 디모데후서 3장 보도록 하겠습니다. Откроем Тимофея, 2 Тимофея. 2 Тимофея, 3 глава, со 2 по 4 стих. 2절로 4절. 2 Тимофея, 3 глава, со 2 по 4 стихи, если нашли, вместе прочитаем. «Ибо люди будут самолюбивы, сребролюбивы, горды, надменны, злоречивы, родителям непокорны, неблагодарны, нечестивы, недружелюбны, непримирительны, клеветники, невоздержаны, жестоки, не любящие добро, предатели, наглы, напыщенны, более сластолюбивы, нежели боголюбивы». 자, 성경 말씀하시기를 자기를 사랑하며 돈을 사랑하며 쾌락을 사랑하기를 하나님보다 더 한다라고 했습니다. Если здесь сказано, человек любит деньги, любит власть, любит какие-то материальные вещи более, нежели Господа, это уже идолопоклонство. 정말 내가 주님을 사랑하는 사람인가? Действительно ли я тот человек, который люблю Господа? 주님을 정말로 사모하는 사람일까? Действительно ли я тот человек, который ищет Господа? 아니면 돈을 사랑하고 쾌락을 사랑하기를 더하고 자기를 더 사랑하는지를 생각해 봐야 됩니다. Либо мы должны задумываться о том, что либо я человек, который задумывается о мирских каких-то вещах, о материальных вещах. 우리 시대에 우상들이 너무나도 많습니다. В наше время очень много идолов в нашем мире. 우리도 모르는 사이에 우상이 들어올 수가 있어요. Даже не осознавая этого, не предполагая этого, в нашей жизни могут появиться идолы. 주님이 더디에 오시리라 그 마음속에 우상이 들어올 수밖에 없습니다. Если человек в сердце своем только лишь подумает, что Господь скоро не придет, у него сразу зайдет идол. 그래서 우리 마음 가운데 주님보다 더 중요하게 여기는 것은 없는지 Поэтому мы должны задумываться, нет ли тех вещей, которые мы более ценим и более приоритете у нас в нашей жизни, нежели Господь. Об этом должны задуматься. 우리 마음에 주님과 같은 위치에 올려놓은 우상은 없는지 Нет ли в моем сердце тех идолов, на которые я сопоставил с Господом и поставил на одном уровне с Ним? 생각을 해봐야 되겠죠. Об этом нужно хорошенько задуматься. 그리고 주님이 더디에 오리라 그런 생각을 가지고 있는 사람은 물질을 잘못 사용할 수가 있습니다. И тот человек, который думает, что Господь не скоро придет, он материальные какие-то свои вещи может использовать в неправильном направлении. 자, 이스라엘 민족이 노예로 있다가 애굽에서 나올 때 하나님께서 재물 얻을 능을 주셔서 많은 물질을 가지고 나왔어요. Когда израильский народ пребывал в плену, когда он уже вышел из Египта, когда из плена они вышли, Господь им дал силу, они с собой вывели большие богатства. 그런데 그 귀한 것을 어떻게 했습니까? Но это драгоценное богатство, как они начали использовать? 이제 성막을 짓는데도 사용을 했지만 Хоть и, конечно же, они жертвенник построили на это, 오늘 본문 말씀처럼 금송아지를 만드는데 그 물질을 다 써버렸어요. но, как и в сегодняшнем слове сказано, для возведения этого тельца из тукана они все свои золотые украшения отдали этому.
그런데 그 금송아지를 만드는데 사용됐던 이 물질은 어떻게 됐죠? 다 부서져서 없어버렸습니다. Те вещи, те материальные ценности, либо это золото, которое они использовали для возведения этого тельца, в дальнейшем что с ним случилось? Все исчезло. Все просто лишь исчезло. 우리가 열심히 수고하고 고생해서 벌어도 물질은 그것은 내 것이 아닙니다. Насколько бы мы усердно не заработали, насколько бы мы не трудились для этого, но все, что у нас есть, все материальные вещи, которые у нас есть, не наши. 주님의 거예요. Это все Божие. 근데 주님이 더디 오실 거라고 생각하는 사람들은 물질을 바르게 사용하지 않을 수 있습니다. Но если есть тот человек, который задумывается и думает, что Господь не в скором времени придет в этот мир, он может в неправильные русла, в неправильном направлении использовать все эти материальные свои вещи. 주님을 위해서 사용하는 것이 아니라 별로 중요하지 않은 일에 사용을 할 수가 있어요. Они могут не использовать ради Господа эти какие-то материальные ценности, но будут использовать для каких-то ненужных вещей. 내가 사용하는 물질이 주님 오시는 그날 다 불타버리지 않겠냐라는 그 말이에요. Вопрос состоит в том, что все, что я накопил, все мое богатство, которое я накапливаю в этом мире, не сгорит ли в один день? 정말로 가치 있는 곳에 그 물질을 쓰고 있냐라는 거예요. Вопрос состоит в том, что я все эти материальные какие-то вещи в правильном ли русле, правильном ли направлении использую? 내가 가지고 있는 물질을 무엇에 가장 많이 사용을 하고 있냐라는 거예요. Мои материальные вещи, мои какие-то деньги, в каком направлении, куда я использую, об этом нужно хорошенько задуматься. 무엇을 위해서 돈을 버냐라는 거예요. Обозначение того, что для чего ты зарабатываешь деньги. 우리가 그것도 생각해 봐야 되겠죠. Об этом также должны задумываться мы. 주님이 더디 오실 거라고 생각하는 사람은 Тот человек, который думает, что Господь не в скором времени придет, 돈을 쓰는 것을 보면은 정말 마땅히 사용할 곳에다 쓰는 것이 아니라 중요하지 아니한 곳에 돈을 쓸 수도 있는 거예요. такой человек может использовать свои материальные вещи не для Господа, не для пользы Бога, но для ненужных вещей этого мира. 물질을 별로 중요하지 않은 곳에 왜 사용을 할까요? Почему же человек использует материальные вещи для ненужных мирских вещей? 마음속에 주님이 더디 오실 거라고 생각하기 때문이에요. Потому что у него в сердце находятся такие мысли, что Господь не в скором времени не придет. 자, 이스라엘 백성들이 하나님이 주신 물질을 우상에게 많이 사용을 했습니다. Израильский народ, все богатство, дарованное от Господа им, они использовали для идолов. 호세아서 2장 8절에 보면 Осия 2 глава 8 стих. 곡식과 새 포도주와 기름은 내가 저에게 준 것이요 저희가 바알을 위하여 쓴 은과 금도 내가 저에게 더하여 준 것이거늘 저가 알지 못하도다. А не знала она, что я давал ей хлеб и вино, и елей, и умножил у нее серебро и золото, из которого сделали истукана Ваала. 모든 것을 하나님이 주셨는데 이스라엘 백성들은 그 하나님이 주신 것을 가지고 우상에게 잘못된 것에 다 사용했다 그 말이에요. Это слово обозначает то, что Господь, все, что они имели, израильский народ, дал им Господь, но они использовали это все для золотого истукана. 그래서 주님께서 몽땅 빼앗아 가셨다라고 되어 있잖아요. И таким образом сказано, что все у них было отобрано. 잠언 16장에 보면 적은 소득이 겸하면 많은 소득이 불의를 겸하는 것보다 낫다라고 의를 겸하면 많은 소득이 불의를 겸하는 것보다 낫다라고 말씀하십니다. В притче 16 главе 8 стихе сказано: «Лучше немногое с правдою, нежели множество прибытков с неправдою». 소득이 적어도 신앙생활을 잘해야 되는데 Даже если у вас немного и есть, вы должны жить правильной, хорошей жизнью веры. 주님이 더디 오시리라고 생각하는 사람들은 А те люди, которые считают, что не в скором времени Господь не придет, Он долго еще задержится, 불의를 겸하더라도 많은 소득을 원하게 되고 세상적이고 세속적이게 될 수가 있는 거예요. даже если у него много прибытков, он начинает стремиться к заработку новому, стремиться к пожиткам для этого мира. 그리고 주님이 더디 오실 거라고 생각하는 사람들은 И те люди, которые считают, что Господь замедлил, 시간을 막 낭비를 합니다. они свое время используют совсем в неправильном направлении. 주님께서 Напрасно используют. 세월을 아껴라 때가 악하니라라고 말씀을 하셨습니다.
Потому что Господь сказал в книге, цените время, используйте в ценном направлении время, потому что время испорченное. 단 한 번밖에 없는 시간을 아무런 의미 없이 너무나도 쉽게 흘려보내는 거예요. Но этот человек, который считает, что Господь замедлил, он напрасно теряет все это время, напрасно использует. 하루라는 시간을 계산할 때 낭비가 되는 시간이 얼마나 많아요. 그렇죠? Если мы свое просто лишь посмотрим и проанализируем свой день, насколько же много времени, когда мы потратили просто напрасно. 누가 시간을 낭비합니까? Кто же ценит время? Кто же экономит время? 누가 세월을 아끼지 않습니까? А кто не экономит время? 주님이 더디 오실 거라고 생각하는 사람들입니다. Те люди, которые считают, что Господь замедлил, эти люди не экономят время. 주님은 늦게 올 거다. Господь Господь опоздает. 그런 Поздно 사람 придет. 그런 사람들은 시간을 자기를 위해서 별로 중요하지 않은 일에 많이 사용을 하게 됩니다. Эти люди начинают уже использовать все это время драгоценное ради себя. Начинают использовать для ненужных, бесполезных вещей. 자, 어떤 책에 나오더라고요. Была одна книга такая. 돌아오지 못하는 것이 몇 개가 있다고. Была одна книга, записанная такое, что несколько вещей невозможно возвратить, невозможно повернуть вспять. 입에서 낸 말은 돌아올 수가 없고 Слова, сказанные из уст, невозможно вернуть. 쏘아 올린 화살도 돌아올 수가 없고 Стрела, которая была выпущена, она обратно не вернется. 흘러간 시간도 돌아올 수 없고 И время, которое проходит, оно тоже не вернется. 그리고 지나간 기회도 돌아올 수가 없다. И шанс, который был, возможность, которая была и прошла, она не вернется. 네, 맞는 말이죠. Это, естественно, правильные слова, да? 참 우리에게 주어진 시간이 참 얼마나 귀해요. 그렇죠? Для нас время дарованное, насколько же оно драгоценное. 누가 그 시간을 귀하게 사용할 수가 있을까요? Какой же человек это драгоценное время использует правильно? 주님 오실 날이 정말 얼마 남지 않았다라고 생각하는 사람이에요. Тот человек, который считает, что второе пришествие Господа вот-вот уже скоро придет. 당장이라도 주님을 만날 준비를 하면서 살아가는 사람들이에요. Те люди, которые считают, что хоть и сейчас я могу встретиться с Господом. 내가 조금 뒤면 주님을 만난다라고 하면 내가 무엇을 해야 될지 알잖아요. Если человек знает, что в скором времени, немножко пройдет времени, он встретится с Господом, он же осознает, что ему нужно будет делать в этом мире. 근데 주님이 더디 올 거라고 생각을 하면 А если человек будет считать, что Господь замедлил, что Господь в скором времени не придет, 좀 천천히 해도 되겠지. ну, можно замедлить. 마음이 무뎌지게 되고 У него сердце расслабится, 쓸데없는 것에 시간을 집중하게 되고 начинает действовать, начинает обращать свое внимание для ненужных вещей. 시간을 헛되이 사용하게 되겠죠. Свое время будет использовать напрасно. 그리고 이스라엘 백성들이 모세가 더디옴을 보고 우상을 만들어 놓고 무엇을 했습니까? И израильский народ, видя, что Моисей долгое время не спускается с горы, сделал идола, и что они начали делать? 우상을 만들어 놓고 심각한 죄를 짓고 있었어요. 그렇죠? Они сделали истукана, сделали золотого идола и начали грешить. 근데 자신들이 죄를 짓고 있는지도 모르고 어떻게 했습니까? Но они даже не предполагали, что они в нынешнее время грешат, и что они делали? 먹고 마시고 춤추고 있었어요. Ели, пили, веселились, играли перед этим идолом. 우상 숭배를 하는 것이 얼마나 심각한 것입니까? Насколько же это серьезное нарушение идолопоклонства? 탄식하고 슬퍼해야 될 사람들이 춤을 추고 놀고 있는 거예요. Те люди, которые должны скорбеть, те люди, которые должны горевать о своем содеянном, играют и веселятся. 먹고 마시고 즐겁고 웃고 기뻐하는데 그것이 하나님이 주시는 기쁨이겠냐라는 말이에요. Вопрос состоит в том, что они веселятся, едят, пьют, играют и наслаждаются. Все это наслаждение и веселье от Бога ли? 내가 생활 속에서 В нашей 정말 жизни веры 웃고 즐거워하고 기뻐하는 것이 그것이 주님이 주신 기쁨인지 아니면 세상적인 기쁨인지 그것을 생각해 봐야 됩니다. в нашей жизни, в процессе нашей жизни мы хорошо должны вместе задуматься. Когда вы веселитесь, когда вы счастливы, когда вы беззаботны, все это даровано вам от Бога
или вы это получили от мира сего, или вы радуетесь из-за мира. 내가 원하는 것을 세상적으로 원하는 것을 얻어서 얻게 되는 즐거움인지 아니면 주님께서 주시는 즐거움이고 기쁨인지 Радость и счастье, которое я проживаю в этом мире, я получил от этого мира или получил от Господа? Об этом нужно хорошенько задумываться. 내가 무엇에 기뻐하고 즐거워하면서 살고 있는지 Для чего я радуюсь? Для чего я проявляю свое счастье в этом мире? 생각해 봐야 돼요. Об 그렇죠? этом нужно задумываться. 우리는 세상에 살지만 세상 사람이 아닙니다. Хоть и мы живем в этом мире, но мы не мирские люди. 우리는 구원받을 때 주님의 것으로 부름을 받았고 주님의 피값으로 산 주님의 것입니다. Когда мы получили спасение вместе с вами, мы куплены драгоценной кровью Господа и призваны самим Господом. Мы уже не свои. 근데 주님이 더디에 오리라고 생각을 하면 세상적인 계획만 세우면서 살아가게 되는 Но 거예요. если человек будет думать о том, что Господь замедлил и Господь в скором времени не придет, то он начнет все свое время и самого себя отдавать этому миру. 자, 야고보서 4장 보겠습니다. Откроем Якова. Откроем книгу Якова. 야고보서 4장 13절. Откроем книгу Якова. Откроем книгу Якова. 야고보서 4장 13절로 17절. Откроем книгу Якова, 4 глава, с 13 по 17 стихи. Якова, 4 глава, с 13 по 17 стихи. 같이 읽겠습니다. Мы прочитаем вместе. «Теперь послушайте вы, говорящие, сегодня или завтра отправимся в какой-то город и проживем там 1 год. Не будем торговать и получать прибыль. Вы, которые не знаете, что случится завтра, ибо что такое жизнь ваша? Пар, являющийся на малое время, а потом исчезающий. Вместо того, чтобы вам говорить, если угодно будет Господу и живы будем, то сделаем то или другое. Вы по своей надменности тщеславитесь, всякое такое тщеславие есть зло. Итак, кто разумеет делать добро и не делает, тому грех». 주님이 더디 오시리라고 생각하는 사람은 세상적인 계획을 세웁니다. Те, кто думают, что Господь замедлил, они строят мирские планы. 좀 더 큰 집에 살고 Как бы прожить еще в большем доме? 좀 더 많은 돈을 벌어서 세상적으로 부유하게 살고 Как еще больше заработать денег и досыта прожить в этом мире? 그것을 인생의 목적으로 삼는다라는 그 말이에요. Это обозначает, что это все может стать смыслами вашей жизни. 자, 그 번 돈을 잘 활용하면 얼마나 많은 영혼들을 건질 수가 있습니까? Если вы эти заработанные деньги будете использовать правильно, насколько же много на эти деньги можно спасти душ? 주님이 곧 오실 거라 생각할 때 깨어 있는 사람은 가장 먼저 생각하는 것이 무엇입니까? Когда мы задумываемся о том, что Господь скоро придет, о чем мы самое первое, что же нам приходит в наши мысли? 건짐을 받아야 될 영혼들이 생각나지 않습니까? Разве не души, которые потеряны и ходят в этом мире? Разве не о них начинаем задумываться мы? 주님 오실 날이 정말 얼마 안 남지 않았어요. Время, когда придет Господь, второе пришествие Господа, недолго до Него осталось. 그러면 가장 생각나는 것이 먼저 생각나는 것이 무엇입니까? О чем же вы тогда должны задумываться? Что же вам в мысли в первую очередь должно приходить? 내 사랑하는 가족들, Мои любимые, близкие, семья, 친구들, друзья, 이웃들의 영혼 아닙니까? окружение наше. Не они ли? 주님이 과연 더디게 오실까요? Господь замедлит? Господь немножко попозже придет? 모세는 때가 돼서 내려왔습니다. 그렇죠? Моисей пришел, когда ему суждено было прийти. 이스라엘 백성들이 우상 숭배하는데 그때 내려왔습니다. Когда израильский народ начал идолопоклонничество свое, он спустился. 마찬가지로 때가 되면 주님도 반드시 오십니다. Точно так же, когда придет время, Господь придет. 생각해 보십시오. Давайте задумаемся. 주님이 오실까요, 안 오실까요? Господь придет или нет? 솔직하게 Истина, искренне. 주님이 오실까요, 안 오실까요? Господь придет или нет? 정말 주님이 오신다라고 생각을 하십니까? Вы считаете, что Господь придет в этот мир? 오셔요. Он придет. 곧 오십니다. 곧. Обязательно придет. 틀림없이 오십니다. Нету никаких сомнений, что Он не придет. 우리가 정말로 살아서 주님을 맞이할 수 있는 시대에 살아가고 있는 것이 틀림이 없어요. Нету сомнений в том, что мы живем в то время, когда, живя в этом мире,
можем встретиться с Господом. 예수님은 속히 오신다라고 말씀을 하셨죠. Господь сказал, что скоро гряду. 요한계시록 22장에 보면 Откровение в 22 главе, в 12 стихе. 속히 오시고 일한 대로 갚아주신다라고 말씀하셨어요. «Все гряду скоро, и возмездие со мною придет». 20절에 보면 20 стихе. 진실로 속히 오시리라고 말씀하셨어요. «Сей гряду скоро». 근데 왜 아직까지 안 오시냐 그 말이에요. Но вопрос, почему же он до сих пор не пришел? 왜 아직까지 안 오실까요? Почему до сих пор он не пришел? 아직까지 구원받을 만한 사람이 있기 때문에 참고 계시는 거잖아요. Да потому что есть люди, которые имеют возможность получить спасение, и он терпит. 베드로후서 3장에 보면 2 Петра 3 глава с 8 по 9 стихи. 주의 약속은 어떤 이에 더디다고 생각하는 것 같이 더딘 것이 아니라 오직 너희에 대하여 오래 참으사 아무도 멸망하지 않고 다 회개하기에 이르기를 원하시느니라. Не медлит Господь исполнением обетования, как некоторые почитают то медлением, но долготерпит нас, не желая, чтобы кто погиб, но чтобы все пришли к покаянию. 아무도 멸망치 않고 다 회개하고 구원받기를 원하시기 때문에 시간을 더 주시는 거예요. Из-за того, что не желает, чтобы и одна душа потерялась, он 세상에 долготерпит, он ждет. 세상에 오늘이라는 시간이 왜 주어지느냐? Почему же этому миру даже один день сегодняшний дан? 이뤄진 영혼들이 한 명이라도 구원받기를 원하시기 때문이에요. Из-за того, что Господь желает, чтобы и в этот день хотя бы одна душа спаслась. 15절에 15 стихе. 우리 주의 오래 참으심이 구원이 될 줄을 여기라고 하셨습니다. «И долготерпение Господа наше почитайте спасением». 주님이 작년에 오셨으면 올해 구원받는 사람은 구원 못 받을 뻔했잖아요. Если Господь в прошлом году бы пришел, те люди, которые в этом году могли получить спасение, они бы не получили. 아직 시간을 더 주시는 이유는 В чем же причина того, что Господь еще дает возможность, дает это время? 이 세상에 구원을 받을 만한 사람이 있기 때문이에요. Потому что есть люди, которые могут получить спасение. 주님이 오실 징조를 다 본 시대입니다. И это время, это эра и век, в котором уже все исполнилось для пришествия Господа. 우리는 그 시대 가운데 살아가고 А 있어요. мы живем в этом веке, в эту эпоху. 성경에 기록된 인물 중에서 가장 오래 산 사람이 누군 줄 아셔요? Знаете, кто же самый, тот человек, который самое долгое время прожил? 창세기 5장에 나오는 무두셀라죠. Бытие 5 главе Мафусал. 이제 969살까지 살았다라고 이제 기록이 되어 있는데 969 лет он прожил. 무두셀라의 이름의 뜻이 무엇인 줄 아십니까? Знаете, что же обозначает смысл имени Мафусал? 그가 죽으면은 심판과 구원이 온다라는 뜻이에요. Если после смерти придет спасение. 그래서 무두셀라가 죽은 그 해에 홍수 심판이 내렸잖아요. После смерти придет суд. Его имя означало после смерти Мафусала пришел водный потоп на этот мир. 왜 하나님이 무두셀라에게 좀 더 긴 시간을 살 수 있게 해주셨을까요? Но почему же Господь дал этому Мафусалу, человеку, еще более время, еще больше прожить? 그들에게 구원을 받을 수 있도록 기회를 주기 위해서잖아요. Он дал возможность этому человеку прожить дольше, чтобы другим людям дать возможность получить спасение. 그게 하나님의 마음이잖아요. Это же сердце Господа. 노아의 홍수 심판 때에도 И также во времена Ноева потопа. 창세기 6장에 보면은 세상이 이미 죄로 관영했습니다. Бытие 6 главе этот мир погряз в грехах, переполнен был грехами. 그때 당장 하나님이 심판을 해도 이상할 것이 아무것도 없었어요. В то время, даже если Господь судил бы всех, ничего невообразимого либо неестественного не было бы. 근데 하나님께서는 바로 심판하지 Но 않으시고 Господь сразу не судил. 노아에게 방주를 만들라고 말씀을 하시고 100년이라는 시간을 기다려 주셨습니다. Господь сказал Моисею, повелел ему строить ковчег и дал срок 100 лет. 왜 기다려 주셨을까요? Почему же Господь ждал эти 100 лет? 우리 시대 때 마지막 징조를 다 보고 있는 시대입니다. В наше время мы живем в ту эпоху, когда все признаки второго пришествия для наших глаз все видны. 왜 그렇게 더디 오실까요? 그런데 Почему тогда он долго терпит? 아직까지도 시간을 주시는 것은 하나님의 자비하심이에요. До этого момента все эти возможности, то время, которое нынешнее дает, это долготерпение Божие. 한 영혼이라도 구원받기를 간절히 원하시는 하나님의 마음이셔요. Это сердце
Божия, которая желает, чтобы хотя бы одна душа еще более спаслась. 하나님 입장에서는 조금만 더 기다리자. Перед Господом Господь думает так, Господь делает так, давай немножко подождем еще. 이미 오셔도 아무런 문제가 없는데도 Даже если Он сейчас придет, ничего какого-то невообразимого нету. 조금만 더 기다리자. Давай еще немножко подождем. 한 영혼이라도 더 구원받을 때까지 조금만 더 기다리자. Нужно еще подождать, чтобы хотя бы одна душа спаслась. 그게 하나님의 마음이에요. Это сердце Божие. 우리가 주님 오실 날과 주님 오시는 시간은 잘 모르지만 주님이 정말로 가까이 와 있다라는 것은 맞지 않습니까? Даже если мы не знаем срока, не знаем времени точного, когда придет Господь, но не является ли истинным то, что уже приближается завершение этого мира и приближается пришествие Господа. 이스라엘 백성들이 모세가 곧 내려온다라는 생각을 가지고 살았으면 얼마나 좋았겠어요. Если бы на тот момент израильский народ считал, что Моисей вот-вот придет и жил бы с таким мнением, насколько же было бы это хорошо. 더디 올 거라고 생각하고 안 올 거라고 생각을 하니까는 우상 숭배를 하고 죄 가운데 빠지게 Но 되었잖아요. из-за того, что они помыслили, что он долгое время не будет приходить, либо он вообще не придет, совсем не придет, они начали идолопоклонство и согрешать. 이스라엘 백성들이 모세를 사모하고 더딜지라도 곧 올 거다라고 생각하고 그런 마음을 가지고 살았으면은 우상 숭배를 안 했을 거라는 그 말입니다. Это обозначает то, что если израильский народ считал бы и мыслил бы о том, что Моисей скоро вот-вот он придет, если бы он ждал с этим мнением, то в идолопоклонство они бы не впали, они бы не согрешили. 그리고 물질도 그렇게 헛되이 사용하지 않았을 И 거예요. они все свои материальные ценности в пустоту и просто так не использовали бы. 그리고 우상 숭배도 하지 않고 부패하고 타락하지도 않았을 겁니다. Они не совратились бы, и они идолопоклонство не совершали бы. 그 모습을 하나님이 얼마나 기뻐하셨겠냐, 칭찬하셨겠냐라는 거예요. Если вопрос состоит в том, что если бы они так поступили, насколько бы они получили похвалу от Господа на тот момент? 마찬가지로 구원을 받은 사람들 중에서도 Также среди спасенных людей, 주님이 곧 오실 거라고 생각하고 주님의 재림을 정말로 바라는 사람과 те люди, которые действительно думают, что пришествие Господа вот-вот скоро придет, и второе пришествие Господа недалеко до него осталось, если с таким мнением живут один человек, 주님은 빨리 안 오실 것이다, 더디 오실 것이다라고 생각하는 사람의 삶은 분명히 다를 겁니다. а противоположность того человека, что также спасенный думает, что Господь в скором времени не придет, Господь замедлит, если посмотреть на их жизни, смысл их жизни, он совсем разный. 주님이 곧 오실 거다, 정말 빨리 오실 거다 생각하는 사람은 어떤 생각을 가지고 살아가게 될까요? Если человек будет считать, что Господь в скором времени придет, вот-вот уже придет, с какой жизнью он будет жить? 정신 차리고 살겠죠. Конечно же, он вразумится и будет правильно жить. 함부로 살아갈 수가 없겠죠. Как попало, он не сможет жить. 하나님 앞에 긴장하면서 살아가겠죠. Он будет искренне и усердно жить перед Господом. 초대교회도 때에도 주님의 재림을 사모하면서 기다렸는데 우리는 지금 초대교회 때가 아니라 2020년을 살고 있어요. Даже в ранних церквях, в первых церквях, которые ставились, они уже считали, что скоро Господь придет. 그리고 예수님께서 말씀하신 마지막 징조를 다 보고 있는데도 정신을 못 차리고 살고 있으면 이거는 진짜 문제인 거예요. Но если человек, но с этого момента, с первых ранних церквей прошло 2000 лет, мы живем сейчас, и видя все эти признаки, видя признаки второго пришествия, если человек не вразумляется, то это уже беда. 그리고 주님이 곧 오신다라는 마음을 가지고 살아가는 사람은 주님을 도적같이 만나지를 안 만나게 되는 것입니다. И тот человек, который считает, что Господь в скором времени не придет, он встретится с Господом в неправильном, неплохом облике. 준비하고 만나기 때문에 도적같이 이제 안 오게 되는 거예요. И если человек подготовленный, если он ожидает
если он подготовленной жизнью живет в встрече с Господом, конечно же, он предстанет правильным. 근데 하지 않고 세상에 빠져 살게 되면은요. 주님을 그때 만나면 도적같이 만나게 되는 거예요. Но если человек, не готовясь, не ожидая Господа, он встретится с ним, это будет неправильный, плохой образ. 데살로니가전서 5장 보겠습니다. Откроем Фессалоникийцам. 1 Фессалоникийцам. 데살로니가전서 5장 1 Фессалоникийцам. 1절로 Откроем 6절. книги. 1 Фессалоникийцам. 1 Фессалоникийцам. 읽어주세요. 1 Фессалоникийцам, 5 глава, с 1 по 6 стихи. Вместе прочитаем. «А в временах же и сроках нет нужды писать вам, братья, к вам, братья. Ибо сами вы достоверно знаете, что день Господень так придет, как тать ночью. Ибо когда будут говорить мир и безопасность, тогда внезапно постигнет их пагуба. Подобно как мука родами постигает имеющую в чреве, и не избегнут. Но вы, братья, не во тьме, чтобы день нас застал вас как тать. Ибо все вы, сыны света и сыны дня. Мы не сыны ночи, ни тьмы. И так не будем спать, как и прочие, но будем бодрствовать и трезвиться». 왜 우리에게는 도적같이 오지 아니하냐면 깨어 있기 때문이죠. Почему же мы не встретимся во тьме с Господом, потому что мы должны бодрствовать. 깨어 있는 사람은 주님 오실 때 도적같이 안 만나게 됩니다. И человек, который бодрствует в процессе своей жизни, он не встретится с Господом в неправильном облике, 준비하고 있으니까는요. потому что он подготовлен. 하지만 자는 사람들은 도적같이 주님을 만나게 될 거예요. Но если тот человек не подготовленный, не приготовил себя для встречи с Господом, он встретится как вор. 그래서 주님이 곧 오신다라고 생각을 하며 주님 맞이할 준비를 하고 있는 사람들은요. 깨어 있는 신앙생활을 하게 됩니다. Таким образом, тот человек, который думает, что Господь в скором времени придет, он готовится к встрече с Господом, будет жить пробуждающейся жизнью веры. 주님이 곧 오실 거다. Господь скоро придет. 주님을 정말로 맞이할 준비를 하며 살아가는 사람들은 뜨거운 신앙을 회복할 수가 있을 거예요. Любой, кто готовится встретиться с Господом и живет с таким рвением, непременно у него жизнь вера будет горячей. 우리가 구원받을 때 얼마나 마음이 뜨거웠습니까? Когда мы получили спасение, насколько же наше сердце пылало? 우리가 정말로 복음을 깨달을 때 Когда мы осознали благую весть, 성령으로 말미암아 하나님의 사랑이 부어질 때 우리의 마음이 얼마나 뜨거웠습니까? когда наше тело было излито любовью Господа, когда мы получили этого Святого Духа, насколько же наше сердце пылало и горело? 얼마나 기쁨이 넘치고 감사하고 감격이 컸습니까? Насколько же благодарность была велика на тот момент? 사랑은 뜨거운 겁니다. Любовь — это горячая вещь. 그래서 십자가를 생각할 때마다 Поэтому, когда вы задумываетесь о кресте, 참 하나님의 사랑을 생각하면서 예수님의 사랑을 생각하면서 눈물이 나게 되고 когда вспоминаем о Господе, когда вспоминаем о Иисусе, наши слезы наворачиваются. 예수님이 나를 위해 대신 죽으셨다라는 것을 생각할 때마다 Когда мы только начинаем задумываться, что Господь умер за нас. 그 사랑에 어떻게 보답을 하면서 살아가야 될까라는 생각을 가지게 되는 거잖아요. Когда вы вспоминаете это, у вас в сердце возникают такие мысли, каким же образом нужно жить, чтобы воздавать это. 성령을 소멸치 말라라고 했습니다. Здесь сказано, не угнетайте Святого Духа. 성령께서 우리 속에 불길을 불러 일으킬 때 우리가 그걸 끄면 안 되는 거예요. Сказано, не угнетайте Святого Духа. В Святом Духе пылает огонь, не тушите его. 그리고 그리스도인들이 성경에 예언된 문자 그대로 이루어지는 것을 볼 때 얼마나 확신이 생깁니까? И когда мы все это видим, все эти признаки видим, насколько же наша уверенность о пришествии Господа все больше и больше возникает. 내가 믿고 있는 성경의 내용들이 하나하나씩 이루어지는 것을 내가 직접 봐요. Ту Библию, которую я сам изучаю в процессе моей жизни веры, и о тех вещах, которые я читаю здесь, и происходит это все перед моими глазами в этом мире, 그러면 하나님의 말씀이 진짜로 사실이다라는 확신이 얼마나 생기게 되죠. насколько же в этом процессе, в это время
у вас возникают мысли, насколько же это истинная книга. 내가 믿고 있는 이 성경이 정말로 사실이다라는 것을 더 확실하게 체험을 할 때 Когда вы осознаете, что та книга, которую вы изучаете и убеждаетесь в ее истинности и правдивости, 내가 믿고 있는 믿음에 대한 확신이 생기고 더 마음이 뜨거워지지 않습니까? когда вы убеждаетесь об этом, вы еще более утверждаете свою веру, вы еще более даете тепло и еще более зажигаете свое сердце, чтобы оно пылало. 성경에 감추어졌던 비밀들이 하나하나씩 그대로 드러날 때 마음의 뜨거움이 생기게 되고 Когда те секреты и те тайны, скрытые в Библии, когда проявляются для вас, все тайны, которые были в этой книге, раскрываются через действие в этом мире, насколько же ваше сердце начинает пылать от этого. 그리고 주님 오실 것을 바라보며 살아가는 사람들의 모임은 뜨거운 모임이 되고 И когда все люди познают это, и с таким сердцем они собираются, это будет горячее и пылающее собрание. 그 속에서 영혼이 힘을 얻게 되고 일어서게 되는 것이죠. Через это мы будем полностью утверждаться и подниматься, и поднимать свою веру на новый уровень. 성령이 누구에게 역사할까요? Святой Дух в ком работает? 주님의 재림을 사모하는 사람들. Те люди, которые желают пришествия Господа. 주님을 사모하는 사람들의 그 무리 가운데에서 그 속에서 성령께서 역사를 하시는 거예요. Святой Дух работает в тех людях, которые ищут Господа, которые желают Господа. 자, 마음에 주님이 더디 오리라고 생각을 하고 А те люди, которые считают, что Господь в скором времени не придет, Он замедлит. 세상적인 마음이 꽉 차 있다면 Если в этом человеке его сердце переполнено мирскими вещами, 교제 가운데 들어와도 그 마음 가운데 힘을 얻고 뜨거워질까요? если он даже придет на это общение горячее вместе с нами, его сердце изменится, его сердце начнет пылать? 그럴 수 없어요. Нет. 그냥 자리에 참석했다가 가는 걸로 끝나버리는 거예요. Он сядет, пообщается, просто лишь поприсутствует и уйдет. 그걸로 끝나면 안 되잖아요. Но все этим не должно заканчиваться. 주님을 맞이할 수 있는 그런 마음가짐으로 살아가면은 Если у человека есть такое сердце и с таким принципом живет, 그리스도인들이야말로 정말로 복이 터진 사람들이고 тогда христиане это действительно те люди, которые должны пробуждаться. 가진 것이 없다 하더라도 세상에서 가장 기쁘게 살아갈 수 있는 사람들이 그리스도인들이에요. Те люди, у которых ничего нету, и они живут радостной и счастливой жизнью, это только лишь христиане. 주님의 재림을 사모하는 사람들. Те люди, которые желают пришествия Господа и ждут. 주님이 곧 오실 거다라는 것을 생각하며 주님을 바라보면서 살아가는 사람들. Те люди, которые с упованием и взиранием на Господа и мыслями, что скоро Господь придет, они такие люди несчастливы. 세상이 주는 기쁨이 아니라 하늘에서 주어지는 기쁨을 바라보면서 살아가는 사람들. Они мы те люди, которые принимаем радость не от этого мира и не радуемся, а наоборот принимаем радости от Господа и Всевышнего нашего. 가장 복이 넘치고 행복한 사람들이에요. Самые счастливые, самые радостные люди. 주님이 곧 오신다. Господь скоро придет. 정말 주님을 맞이할 것을 준비하며 살아가는 사람들은 또 죄에서 구별되어 살아갈 수가 있겠죠. Те люди, которые действительно живут образом, подобающий христиан и ожидающий Господа, 합당치 못한 것에서부터 구별되고 они начинают полностью отходить от греха. 정신 차리고 자기 할 일을 하게 되는 거예요. Они начинают задумываться, они пробуждаются и начинают правильные поступки и дела делать. 요한일서 3장 보겠습니다. Откроем 1 Иоанна. 요한일서 3장 Откроем 1 Иоанна, 3 глава. 1 Иоанна, 3 глава. 요한일서 3장 1 Иоанна, 3 глава. 3장 2절로 3절 1 Иоанна, 3 глава, со 2 по 3 стихи. 같이 읽겠습니다. Вместе прочитаем. «Возлюбленные, мы теперь дети Божии, но еще не открылось, что будем. Знаем только, что когда откроется, будем подобны Ему, потому что увидим Его, как Он есть. И всякий, имеющий сию надежду на Него, очищает себя так, как Он чист». 주님을 맞이할 마음을 가지고 살아가는 사람들은 자연스럽게 죄에서
이제 구별되게 되는 거예요. Те люди, которые живут с упованием на Господа, они могут отделяться от греха. 저 치다가 주님 만나면 어떻게 해요? Если вы, совершая грехи в процессе греха, встретитесь с Господом, что тогда? 주님 곧 오신다라고 생각하면은 죄를 어떻게 마음 놓고 짓고 살아갈 수가 있어요. И если вы считаете, считаете, что Господь скоро придет, как вы можете вместе с грехом жить? 깨끗한 모습으로 살아가고 싶지 않을까요? Разве не желаете чистым образом прожить это время? 오랜만에 부모님을 만나는데 죄를 짓고 감옥에서 만나기를 원하는 사람은 없잖아요. Нет же того человека, который долгое время, с долгим промежутком времени встречается со своими родителями. Хочет ли он встретиться в тюрьме? Нет же. 좋은 일을 많이 해서 세상에서도 인정받는 그런 사람의 모습으로 만나고 싶기를 원하잖아요. Все же люди хотите встретиться со своими близкими в том образе, предстать перед ними в правильном облике и в облике того человека, который чего-то достиг в этом мире. 하물며 하나님을 만날 때는 어떻게 돼야 될까요? Но если мы должны будем встречаться с Господом, тогда как мы должны встретиться с Ним? 딱 죄 짓고 있는데 주님 딱 만나는 거예요. Грешите, и в этот момент пришел Господь. Что тогда? 얼마나 부끄러워요. Сколько же стыдно будет? 자, 복음 전하다가 주님 일 하다가 만나는 것이 아니라 Не в процессе благовествования вы встретились с Господом, 죄 짓고 있다가 주님 а в 만나는 процессе 거예요. греха вы встретились с Господом. 술 마시다가 주님 만나고 있고 Пьете водку и встретились с Господом. 게임하다가 주님 만나고 있고 Играете на телефоне и встретились с Господом. 얼마나 부끄럽겠어요. Насколько же стыдно будет? 주님 너 뭐 하고 있냐? И Господь спросит, ты что делаешь? 아 주님 Ой, Господь, 얼마나 부끄럽겠어요, 그렇죠? насколько же это стыдно будет? 주님 오시기가 정말 얼마 남지 않았다라고 생각하는 사람은 주님 앞에 자신의 삶의 모습을 거룩하게 할 수밖에 없어요. Тот человек, который считает, что второе пришествие Господа, до него недолго осталось, вот-вот скоро он придет, он будет жить чистой жизнью и будет стараться проживать такой жизнью. 우리가 지금은 하나님의 자녀입니다. Мы сейчас дети Божии. 장래가 어떻게 될 것인지는 정확하게 나와 있지는 않지만 주님이 나타나시게 되면은 우리도 그와 같이 되게 된다라고 말씀하고 있어요. Хоть и не описывается облик его, но сказано, когда мы встретимся с ним, мы будем подобать ему. Мы изменимся и будем похожи на него. 정말 영광 중에 계신 주님을 보게 되고 Мы действительно встретимся с Господом. 그 영광스러운 세계 가운데에서 주님처럼 되어서 사는 거예요. Вообразите себе, славный, святой Господь, в Его облик мы превратимся и будем жить. 정말로 주님을 떳떳하게 보기를 원하는 사람, Тот человек, который живет чистой жизнью, 주님과 영원히 살기를 갈망하는 사람, тот человек, который хочет жить праведной жизнью перед Господом, чистой жизнью перед Господом. 그런 사람은 주를 향하여 이 소망을 가지고 살아가는 사람입니다. И тот человек, такой человек, он будет жить с такой надеждой, что он изменится в такой облик и живет в процессе своей жизни таким. 나는 주님과 함께 영원히 산다. Я вместе с Господом буду пребывать в вечности. 나를 만드신 주님과 함께 영원히 산다. Я буду пребывать и жить в вечность с тем, с Господом, который сотворил меня. 이 소망을 가진 자마다 그의 깨끗하심과 같이 자기를 깨끗하게 하느니라. Когда у вас есть такая надежда, когда у вас есть такие мысли, вы можете в этой жизни прожить чистой жизнью. 자, 근데 왜 마음이 이 소망이 무엇이에요? Но что же это? Какая это надежда? 주님 다시 만나는 소망이에요. 재림의 소망이에요. Надежда второго пришествия Господа. 근데 왜 마음이 둔해질까요? Почему же сердце тогда у некоторых иногда неправильное русло входит и изменяется? 주님은 빨리 안 오실 거다. Когда задумывается, что Господь скоро не придет. 늦게 올 거다. Поздно, опоздает. 그래도 조금 뒤에 오시지 않을까? Ну, чуть-чуть он подождет, чуть-чуть попозже придет. 그런 사람은 마음이 둔해질 수밖에 없어요. У этого человека не может не изменяться его сердце в худшую сторону. 신앙생활은 아주 간단합니다. Жизнь веры – это самая малая вещь. 신앙생활이 복잡하다라면 하면은 누가 신앙생활을 할 수가 있겠어요? Если человек будет считать, что жизнь веры – это трудное дело, кто же тогда может проживать? 신앙생활은 아주 간단해요. Жизнь веры – это самая легкая. 주님을 사모하고 Нужно служить ради Господа, искать Господа. 주님의 재림을 바라고
взирая на второе пришествие Господа. 어떻게 하든지 주님을 기쁘게 할 마음으로 살아가면은 신앙생활은 자연스럽게 될 수밖에 없는 거예요. Если каким-либо способом человек хочет возрадовать Господа, жизнь, вера будет протекать само собой. 하지만 주님이 더디 오실 거라고 생각을 Но 하면 если человек задумывается, что в скором времени Господь не придет, замедлит, 세상으로 마음이 향하게 되고 у него сердце будет охвачено этим миром, 주님과는 더욱더 멀어지게 되고 он будет отдаляться от Господа. 결국에는 세상적이고 갓길로 나아갈 수밖에 없게 되는 거예요. В итоге у него не остается пути, кроме как уйти в этот мир. 자, 영국에 허드슨 테일러라는 위대한 선교사가 있었습니다. И в Англии был один великий миссионер Гудзон Тейлор. 특별히 중국에서 오랫동안 선교를 했고요. 많은 사람을 주님 품으로 인도를 했어요. И он много провел времени в Китае и много проповедовал там. 그 사람은 1849년 17세의 나이 때 구원을 받았다라고 합니다. Этот мужчина говорит, что получил спасение в 17 лет, в 1849 году. 구원받고 난 이후에 정말 주님을 위해서 살겠다라는 마음을 가지고 그리고 주를 곧 만나겠다라는 준비를 가지고 살아가면서 영국에서 중국으로 선교사를 지원하게 됩니다. И после того, как он получил спасен, он действительно был готов жить для Господа, даровать свою жизнь для Господа и отправился с миссионерством в Китай. 그가 한 말 중에 이런 말이 있어요. У него есть одно слово. 내게 1000개의 목숨이 있다면 그것도 중국을 위해서 바치겠다. Если бы у меня было 1000 жизней, я бы все ее посвятил бы Китаю. 그는 주님이 언제 오시더라도 맞이할 수 있도록 주님이 오신다면은 그 생각을 가지고 방을 항상 정리하면서 살았대요. Он говорится, что он был тем человеком, который хотел встретиться с Господом в процессе этого своего дела, в процессе труда для Господа. И всякое время, где бы он ни был бы, он стремился, чтобы он встретился правильно перед Господом. 주님 오실 때 자기 방이 지저분해져 있으면 부끄러울까봐 그 방도 항상 깨끗하게 정리하면서 И 살았대요. говорится, что ему было если он встретится с Господом в его комнате, ему было стыдно, что его комната была грязная, и он постоянно убирал даже свою комнату, сказано. 허드슨 테일러의 초점은요. 주님이 언제 오시더라도 준비하며 살아가는 삶이었었어요. 맞이할 수 있는 삶이었었어요. Самый приоритет этого проповедника Гудзона Тейлора, его приоритетом, его самым главным фундаментальными вещами в его жизни было то, что Господь скоро придет. Он считал, что скоро придет Господь. 그는 생각했을 거예요. Он так думал, наверное. 주님이 곧 오실 건데 Господь скоро придет. 내가 어떠한 모습으로 주님을 맞이할 때 주님이 가장 기뻐하실까? Каким же образом я должен предстать перед Господом, чтобы возрадовать Его? 복음 전하는 거였어요. Благая весть. 복음 전하다가 주님 만나고 싶다. Он желал встретиться с Господом в процессе благовествования. 그는 평생을 선교했습니다. Он все свое время отдал благодати, проповеди. 그가 그렇게 살아갈 수 있었던 이유는 무엇일까요? В чем же причина того, что он так мог благовествовать и евангелизировать? 주님 오셨을 때 가장 칭찬받는 모습이 무엇일까를 깊이 생각했어요. 그렇죠? Он глубоко задумался о том, что же возрадует, самое большее может возрадовать Господа, когда они могут встретиться с Ним. 주님이 곧 오신다라고 생각하며 살았어요. Он жил с принципом, что Господь вот-вот придет. 주님이 곧 오신다라는 그 생각을 가지고 살아가는 사람은 Тот человек, который живет с мыслями, что вот-вот скоро придет Господь, 어떻게 하든 간에 주님 앞에 자신을 부끄럽지 않게 살기 위해서 노력을 하고 что бы ни происходило, он желает и стремится чистой жизнью проживать. 자기를 구별시키면서 살아가는 거예요. Он делит себя. 주님이 곧 오리라. Господь скоро придет. 주님이 곧 오신다. Вот-вот он придет уже. 나는 주님을 맞이할 사람이다. А я тот человек, который должен встретиться с Господом. 그런 마음을 가지고 인생을 살아가게 되면 우상 숭배에서 벗어나게 되죠. И тот человек, который считает так, он отделяет себя от идолопоклонства. 확실한 것은 주님이 곧 오실 겁니다.
истинное, что может произойти в этом мире, Господь скоро придет. 나는 주님을 맞이할 준비를 하고 살아가는 사람은 마음의 중심이 당연히 주님일 수밖에 없는 거예요. И тот человек, который будет считать, что скоро Господь придет, конечно же, в его сердце будет приоритетом стоять только лишь Бог. 주님을 맞이할 준비를 하고 살아가는 사람은 Тот человек, который живет в процессе своей жизни и думает и считает, что Господь скоро придет, 자기 중심에서 주님 중심으로, свои принципы, как и принципы Божии, с 돈, такими же 중, принципами. 돈 중심에서 주님 중심으로, Все свои деньги ради принципов Божьих. 쾌락 중심에서 주님 중심으로, Свои какие-то желания ради Господа. 다양한 우상에서 구별되고 Все он отделил. 세속적인 친구에서 벗어나게 되고 Все свои мирских друзей переходит и отходит от них ради Господа. 구별되게 되는 거예요. Полностью изменяется, полностью разрывает связь со грехом. 정말로 주님의 재림이 가까워져 있습니다. Действительно, второе пришествие Господа до него близко осталось. 이 세상 돌아가는 거 보면 알잖아요. Если вы посмотрите на этот мир, можем же познать это. 정말 가까워졌습니다. Действительно уже приблизилось. 눈 크게 뜨고 잘 보세요. Раскройте свои глаза, посмотрите внимательно. 정말로 주님이 가까이 오지 않았습니까? Разве не пришел ли Господь уже близко? 그리고 이 Пришествие Господа 세상이 не пришло ли близко? 주님의 재림이 가까웠다라는 것은 무엇이에요? В чем же еще один признак того, что второе пришествие Господа приблизилось? 이 세상의 멸망도 가까웠다라는 것도 사실이잖아요. И завершение и исчезновение этого мира, также проклятие этого мира, обозначает, что приблизилось также. 주님이 오시면 더 이상 구원받는 역사는 나타나지가 않아요. Если Господь придет, дело спасения не будет здесь уже. 더 이상 구원받을 수 있는 기회가 없어요. Когда Господь придет, уже не будет шанса получить спасение. 예수님의 재림이 가까울수록 가장 먼저 생각해야 되는 것이 무엇일까요? Что же нам нужно? О чем же нам нужно самое главное думать, когда мы думаем о пришествии Господа? 내 영혼의 문제와 Самая первая проблема моей души. 내 믿음이 정말로 하나님 앞에 인정받을 수 있는 구원받은 믿음인지를 확증해야 되고 В первую очередь нужно утверждаться в своей вере. Действительно ли у вас вера, которую признает сам Господь? 다른 사람들은 몰라도 가족들은 전도해야 될 거 아니에요. Не зная другого, самое важное, нам нужно благовествовать своим родным и близким. 기회가 없다니까는요. Дальше уже не будет шанса. 전하고 싶어도 전할 수 있는 기회가 없어요. Даже если захотите, не сможете донести. 예수님의 재림이 가까웠다라는 것은 우리들에게 영광이지만 Хоть и для нас счастье, и для нас благодать то, что придет Господь и заберет нас, 불신자들에게는 심판이고 멸망이에요. а для жалких душ, которые потеряны, для них это суд и проклятие. 지금 먹고 마시고 뛰어놀 때가 아니라 Сейчас не время веселиться, есть и пить. 어느 때보다도 우리가 해야 될 일을 할 때예요. Как никогда мы должны будем свое дело совершать нынешнее. 우리가 가장 힘써야 되는 것이 무엇일까요? Для чего же мы должны будем трудиться 다른 нынешнее? 게 아니에요. Не для других каких-то дел. 전도예요. Благовествовать. 복음 전하는 겁니다. Распространять Евангелие. 그거 말고 중요한 것이 없습니다. Более, нежели это, нету ничего важного. 그것보다 중요한 것이 없어요. Нету важнее, чем это. 전할 때고 입을 열 때고 Когда вы должны раскрывать уста, когда вы должны проповедовать, 이제 부르짖어야 될 때예요. это время, когда вы должны кричать об этом. 주님이 곧 오시리라. Господь скоро придет. 주님 앞에 서야 된다라고 생각을 하게 되면은 주님을 위해서 담대하게 되고 서두르게 되겠죠. Если вы считаете так, то этот человек, тот самый, он правильно предстанет перед Господом. Ему будет 생각해 보세요. трудиться. Sами подумайте. 구원받지 못한 부모님이 곧 돌아가신다라고 생각해 보세요. Подумайте, что ваши родители, не спасенные, уходят из жизни. 그동안 말씀은 전하지 못했지만 시간이 얼마 남지 않았다라는 것을 알게 되었어요. Вот вы уходят из жизни в процессе ухода из жизни. Вот вы узнали, до этого не благовествовали, не евангелизировали, но узнали, что скоро они уйдут из жизни. 그 사실을 알게 되면 어떻게 할까요? Если вы узнали эту истину, что скоро уйдут из этой жизни, что вы будете делать? 얼마나 서두르겠어요? Насколько же вы будете усердствовать тогда? 마찬가지로 Точно так же. 주님의 재림이 가까이 옴을 보는 사람들은 서두를 수밖에 없는 거예요. Те люди, которые видят, что пришествие Господа до него близко осталось, что скоро придет Господь, они не имеют
возможно, они не могут просто стоять на одном месте. Они будут усердствовать. 적극적일 수밖에 없는 겁니다. Конечно же, они будут обеспокоены, они будут в смятении находиться. 롯이 마음을 놓고 살다가 소돔성이 망한다라는 소식을 듣고 어떻게 했습니까? Лот, живя спокойной жизнью, спокойной жизнью, когда он жил со смиренным сердцем, когда услышал, что Содом и Гоморра разрушатся, что с ним стало, что он сделал? 적극적으로 사위들에게 권했지만은 Хоть и он в смятении был, 그때는 이미 늦었어요. но уже поздно было. Хоть и он проповедовал, но уже поздно было. 소돔이 망한다라는 것을 알고 아브라함과 계속해서 연결이 되어서 적극적으로 이 사람들에게 복음을 전했다면 많은 사람들이 구원을 받을 수 있었을 거예요. До разрушения Содома и Гоморры, если бы Лот свое сердце связал бы с Авраамом и благовествовал бы это Евангелие тем людям, у него был бы шанс спасти некоторых людей, но у него не получилось. 주님이 더디 오리라. Господь скоро, если человек считает, что Господь замедлил, 그 생각이 모든 화를 만드는 것입니다. эти мысли, что Господь замедлил, Господь скоро не придет, эти мысли приводят к разрушению всему. 좀 고난 받으면 어때요? Ну, если чуть-чуть получите гонение, ну что с этого? 좀 핍박 받으면 어때요? Если получите какие-то свой адрес неприязни, 좀 무시 당하면 어때요? если как-то вас будут отвергать, ну что с этого? 주님 오실 때 그것은 아무것도 아니에요. Перед приходом Господа все это ничто. 고난이 클수록 영광이 크고 Насколько у вас страдание увеличивается, ваша благодать и дары ваши 핍박이 увеличиваются. 클수록 칭찬이 큰 거예요. Насколько больше будет гонений, настолько больше будет похвала от Господа. 중요한 건 Самое важное, 주님의 재림이 가까웠다라는 거예요. пришествие Господа приблизилось. 주님 오실 날이 정말 얼마 남지 않았다라는 거예요. Уже недолго осталось до второго пришествия Господа. 전하고 싶어도 전할 수 없는 시간이 가까웠다라는 거예요. Это обозначение того, что то время, когда вы захотите благовествовать, но не сможете, уже 우리가 주님을 위해서 살 수 있는 시간도 그렇게 많이 남지 않았습니다. и уже не столько уж много времени нам осталось прожить ради Господа. 소돔이 멸망한다라는 사실을 소돔에 사는 롯은 알지 못했어요. Среди всего, что Лот даже сам не подозревал, что Содом и Гоморра может быть разрушена. 하지만 아브라함은 먼저 알았죠. Но Авраам же первый узнал это. 하나님이 아브라함에게 분명히 보여주셨습니다. И Господь действительно Аврааму показал это. 구원을 받아도 Даже если вы получили спасение, 세상에 속한 사람들은 주님이 곧 오실 거다라는 것을 모르면서 살아가는 거예요. 모르면서 살아갈 수 있습니다. могут спасенные люди жить в этом мире, не зная, что пришествие Господа уже приблизилось. 하지만 주님의 재림이 정말로 가깝다라는 것을 아는 사람들은 Но те люди, которые узнали и понимают, что второе пришествие Господа уже приблизилось, 정말로 마음과 힘을 다해서 영혼을 건지는 일에 힘을 쓰고 они будут трудиться ради пробуждения потерянных душ. 그 일에 동참하게 되고 Они будут стремиться к этому делу. 그것을 위해서 이제 수고하게 되는 И 거예요. ради этого дела будут трудиться. 이 코로나를 왜 하나님께서 허락해 주셨을까요? Почему же Господь позволил произойти этому коронавирусу? 왜 하나님이 이런 어려운 상황을 허락해 주셨을까요? Почему же Господь позволил этим трудностям сбыться и случиться в этом мире? 왜 그리스도인들에게도 이러한 모습들을 허락해 주셨을까요? Почему же Господь это все позволил происходить и христианам, преодолевать и христианам? 정말 주님의 재림이 가깝다라는 것을 경고해 주시는 거고 Господь показывает, что действительно второе пришествие Господа до Него близко осталось. 잠자고 있으면은 깨어 있어라는 것을 경고해 주시는 거예요. Через это Господь показывает, если ты спишь, пробудись. 우리가 이제 코로나가 처음에 생겼을 때에는 마음이 많이 감사하고 또 긴장하고 또 정신을 또 차리면서 이제 살아가잖아요, 그렇죠? Вначале, когда коронавирус, этот COVID-19 начинался, у нас в сердце была благодарность, была какая-то сила и надежда. 근데 이 바이러스가 길어지게 되고 Но этот вирус все продолжается и продолжается. 바이러스가 더디게 끝나게 되다 보니까는
이제 마음이 익숙해져 버릴 수가 있어요. Когда уже придет к концу этот вирус, когда уже придет к своему завершению, в сердце человеческом, и у вас может быть такое, что вы привыкнете к этому всему. 마음이 무뎌질 수가 있죠. Сердце может быть ослаблено. 하지만 지금은 무엇을 생각해야 될 때입니까? Но о чем же сейчас нам нужно думать? 주님의 재림이 가깝다라는 거예요. Вы должны думать о том, что пришествие Господа до него недолго осталось. 그 가운데서 우리가 무엇을 해야 될지 알게 되잖아요. 그렇죠? Через это мы же осознаем, что же мы должны будем делать. 반드시 주님께서 기회를 주실 겁니다. Обязательно Господь еще даст шанс. 그 기회가 주어졌을 때 우리가 정말로 힘있게 복음을 전하다가 주님을 맞이해야 되잖아요. Тогда для того, чтобы мы могли правильно предстать перед Господом, мы должны трудиться в этом процессе. 이 시간은 주님의 재림을 바라보면서 우리가 마음을 준비하는 시간이에요. Это время для того, чтобы мы взирали на Господа, приготовили свое сердце, в дальнейшем трудились. 그리고 마지막에 복음을 위해서 살겠다라고 하는 마음을 정하는 시간이에요. И это то время для того, чтобы мы могли сделать решение, принять решение в своем сердце, для того, чтобы в дальнейшем, как завершится это все эти трудности, чтобы в дальнейшем жить ради Господа. 왜냐 시간이 정말로 얼마 남지 않았으니까. Почему? Потому что времени не так уж и много осталось. 전할 수 있는 시간이 우리에게 많이 주어진 것이 아니니까. Много времени нет у нас для того, чтобы проповедовать. 우리가 그것을 생각을 해야 될 거예요. Мы об этом должны задумываться. 우리가 하나님 앞에 섰을 때 무엇인가를 남겨야 되잖아요. Для того, чтобы предстать перед Господом, что же нам нужно оставить? 예수님께서 재림하셨을 때 너는 나를 위해서 무엇을 남겼냐라고 할 때 우리는 무엇을 남겼다라고 대답할 수 있을까요? Когда мы предстанем перед Господом, когда Господь спросит нас, и когда Иисус нас спросит, что ты сделал ради меня, чем мы сможем тогда похвалиться? Что же мы тогда сделали и оставили ради Господа? 영원히 남는 것은 무엇일까요? Что же у нас на вечность останется наше? 영혼밖에 없습니다. Кроме души ничего нет. 이 세상의 것은 썩어지고 없어질 것들이에요. Этот мир, все исчезнувшее, исчезнет и растворится и сгниет. 하지만 하나님 앞에 갔을 때도 영원히 남는 것은 영혼입니다. Перед Господом на вечность у нас останется только лишь душа наша. 우리가 영원히 남는 것을 남겨야 되지 않을까요? Для того, что нам же нужно оставить на вечность вечную душу нашу. 영혼을 전도하는 일이 주님 보실 때 가장 값진 일이에요. Перед Господом самое прекрасное дело и самое правильное дело – это пробуждать потерянные души и приводить души к 그리고 Господу. 주님 오시기 얼마 남지 않은 이때 그것이 가장 주님 보실 때 가치 있는 일이고 И перед Господом, перед тем временем, когда уже до пришествия Господа осталось недолго, трудиться ради этого перед Господом, это для Него будет радостью. 그것에 가장 힘써야 되고 Для этого мы должны более трудиться. 그것에 가장 마음을 다해야 돼요. Для этого мы должны отдавать свое все, сердце. 모이지 못해도 지금 전도할 수 있어요. Даже если мы не собираемся, вы можете благовествовать. Есть у вас такая возможность. 얼마나 전도할 수 있는 좋은 때예요. Насколько же драгоценное время ради благой вести нынешнее. 영상을 전해줄 수도 있고 Можем отправить видео. 또 전하는 것뿐만 아니라 전도할 수 있는 준비를 할 수 있는 귀한 시간들이에요. И также не только лишь благовествовать, но и подготавливать себя это время драгоценное. 전도의 문을 열어주시라고 하나님 앞에 간절히 기도해야 될 때고 И это время, когда вы должны с искренностью молиться для того, чтобы Господь раскрыл вам этот путь благовествования. 영혼을 붙여주실 때 담대하게 입을 열 때예요. И это время, когда вы должны раскрывать свои уста. 이 귀한 시간이 무뎌지지 않았으면 좋겠습니다. Хотелось бы, чтобы нынешнее время вы впустую не потратили. 이 귀한 시간이 생활의 불편함으로 마음이 주님이 생활의 불편함으로 주님께서 주시는 계획하심을 바라보지 못하는 시간이 되지 않았으면 좋겠습니다. И хотелось бы, чтобы это время для вас не стало трудным, и хотелось бы, чтобы во всем этих трудностях вы только лишь уповая на Господа проводили. 힘내시고요. Крепитесь. 주님의 재림을 바라보세요. Взирайте на пришествие Господа. 주님 오실 날이 얼마 남지 않았다. Второе пришествие Господа недолго до Него осталось. 사실은 그것이 우리에게 가장 큰 위로가 되고 힘이 되는
예수님의 약속이에요. И это действительно обещание Господа, которое дает нам силы. 그래서 깨어서 살아가는 저희들이 되었으면 좋겠습니다. Хотелось бы, чтобы мы стали теми людьми, которые будут пробуждены этим словом. 기도하고 마치겠습니다. Помолимся и завершим. 하나님 아버지 감사합니다. Отец Господь, мы благодарим Тебя. 오늘도 저희들 또 말씀으로 또 저희들의 마음을 교훈하여 주시며 감사를 드립니다. И, Господь, благодарим Тебя также за сегодняшнее наставление, которое Ты даровал нам. 주님의 재림의 징조를 모두 보며 살아가고 있는 저희들입니다. Также мы те люди, которые, взирая на второе Твое пришествие, проживают в этом мире, Господь. 주님의 재림을 사모하며 주님 앞에 합당한 모습으로 살아갈 수 있도록 도와주시고 Господь, помоги, чтобы мы правильной и истинной, чистой жизнью могли прожить в этом мире. 깨어서 주님을 만날 수 있는 준비를 하며 살아갈 수 있는 삶이 될 수 있도록 인도해 주시기를 부탁드립니다. Господь, просим Тебя, чтобы во всем процессе нашей жизни мы стали теми людьми, которые будут пробуждены и будут бодрствовать ради Твоего дела. 무엇보다 영혼을 건지는 일에 저희들 마음을 다할 수 있도록 도와주시고 Господь, помоги, чтобы мы ради пробуждения душ, ради этого дела могли трудиться. 그것을 마땅히 감당할 수 있도록 주님께서 도와주시고 또 Господь. 인도해 주시고 저희들의 마음을 지켜주시기를 간절히 부탁드립니다. Господь, просим Тебя, чтобы Ты дал силы, чтобы мы могли преодолевать многие трудности. Дай нам силы для того, чтобы проповедовать это все. И также сохрани наши сердца от многих искушений. 아무도 멸망치 않기를 원하시는 하나님의 마음을 저희들 생각하면서 주님을 기쁘시게 해드리는 삶이 될 수 있도록 인도해 주시기를 부탁드립니다. Господь, просим Тебя, чтобы мы могли задумываться о тех вещах, о тех вещах, что Ты желаешь, чтобы спасти хотя бы одну душу, и с таким же сердцем, чтобы мы могли усердствовать, Господь. 삶 가운데서 무엇이 가장 중요한 일인지를 알게 해주시고 Господь, в процессе нашей жизни, для нашей жизни, дай нам познание, что же является самым важным. 그 일을 위해서 힘써 살아가는 저희들이 되어서 주님께 영광 돌리는 삶이 되기를 간절히 바랍니다. Господь, просим Тебя, чтобы мы через познание этого всего, что же нам нужно делать, могли, прославляя Тебя, жить в этом мире. 언제나 저희를 사랑하시는 예수 그리스도 이름으로 기도드렸습니다. Молимся именем спасшего и возлюбившего нас, именем Иисуса Христа. 아멘. Аминь.